Западный континент был землей, которую переполняли демоны. В страхе над ними люди воздвигали стены, копали глубокие окопы и боролись изо всех сил, действуя сообща. Однако демоны были слишком сильны, а сражениям не было конца. И тогда появился странник. Извините. Вон она! За ней! Вы снова ушли без разрешения! Нет! Вернитесь во дворец! Я хочу выбраться отсюда и увидеть внешний мир! Рулейт. Место, которым может будоражить твои мозги. Приоткрыть завесу тайны. Конца интересной к тебе истории. Многих аниме и манг. Каталог Рулейт позволит погрузиться тебе в множество разнообразных вселенных. Более 35 тысяч рассказов на любой вкус. Уже ждут тебя. А если ты ждешь альтернативного развития событий, найди фанфик или напиши свой. Придумай личный мир и реализуйся как автор на Рулейт. Ссылка в описании. Идите за мной! Принцесса? Эй, ты, подожди! Вы это мне? Что такое? Это приказ принцессы! Спаси меня! Принцессы? За мной гонятся злодеи! Спрячь меня! А? Принцесса и персик. Эй, девушка, подождите! Вы это мне? Да. А ты не местная. Путешествуешь? Да. Ходишь совсем одна? Должен тебя предупредить. Снаружи бродят монстры, а также опасные демоны. Так что будь осторожна. Да. Большое спасибо. Кстати, ты не видела? Здесь девушка не пробегала. Если подумать, кажется, она побежала в ту сторону. О, понял. Спасибо тебе, путешественница! Ваши так называемые злодеи уже ушли, принцесса. Эй, а это правда? Что? Ты правда путешествуешь? Да, это правда. Как тебя зовут? Меня зовут Микота. Микота, да? А меня зовут Сальтрин Алдайк. Я принцесса королевства Алдайк. Принцесса, значит. Позволь тебе отблагодарить. Это приказ. Давай за мной. Тот переполох на улице. Вы снова ушли без разрешения? Принцессы любят покапризничать. Особенно, когда достигают брачного возраста. Может, вам следует вести себя сдержаннее? Да, да. Мне два, как обычно. Хорошо. В этом магазине пекут самый лучший ореховый хлеб. Аромат и правда замечательный. Очень вкусно. Так, сходим еще в одно место. Принцесса, собрал специально для вас. Все так хорошо к вам относятся. Королевская принцесса, гуляющая без охраны. Впервые вижу подобное. В других странах я никогда не бывала. Что-то случилось? Могу я взять сразу два? Да хоть 3 берите. Осьминог? Принцесса, вы куда? Пойдем ко мне домой.
Сначала угостили хлебом, а теперь такой ужин. Большое спасибо, принцесса. Ни в чем себе не отказывай. А теперь расскажи мне о своих приключениях. Приключениях? Я тоже хочу путешествовать. Покинуть это скучное место и увидеть мир за стенами. Скучные? Именно! Здесь нет ничего интересного. Поэтому хочу выбраться наружу и увидеть мир. Я думаю, вы не правы. Это очень хорошее место. Хорошее место? Здесь спокойно. Это так. Похоже, еды тут в избытке. И климат прекрасный. А самое главное, здесь добрые люди. И все же. Мне здесь не нравится. Я не хочу провести всю свою жизнь в одном месте, как на цепи. Сейчас уже поздно. Оставайся в замке до утра. Расскажешь о приключениях завтра. До завтра, Микота. Да, Спокойной ночи. и вам тоже. Спокойной ночи. Доброе утро. Доброе. С добрым утром, принцесса. Утречка. Микота, уже проснулась? Принцесса. С добрым утром. А, прости. Ты переодевалась? О, Микота, у тебя совсем нет груди. Еще бы, я ведь парень. Зато ты очень стройная. И у тебя прекрасная кожа. Так что не расстраивайся. Так ты парень! Да. Но ты стройнее меня! И определенно красивее! Как такое возможно? Вы в порядке, принцесса? Да. Но несмотря на твой пол, ты по-прежнему остаешься путешественником. Расскажи о своих приключениях. Раз такой хрупкий паренек может странствовать в одиночку, значит, монстры снаружи не такие уж и страшные. Эй, так возьми меня с собой. Мой путь куда опаснее, чем вы можете себе представить. Вы можете умереть. Или я могу вас бросить. Зная это, вы все равно хотите пойти со мной? Чего это ты стал таким серьезным? Смерть ты преувеличиваешь. Просто пошутил. Забудьте это. Чего? Так и чего вы хотите? Не припомню, чтобы приглашал кого-то вроде вас в качестве гостя. Мы здесь, чтобы захватить это королевство. Вот я и пришел вас поприветствовать. Эти рога. Так ты демон? Надо же, какая наблюдательность. Мы разрушили соседние королевства, а теперь настал черед и вашего. Значит, слухи о том, что королевства были разрушены монстрами, похоже, правдивы. Мы не собираемся убивать каждого. Давайте просто заключим небольшую сделку. Сделку, говоришь? Да.
30 людей каждый месяц в качестве дани, или все ваше королевство будет стерто с лица земли. Как вам такое? Неплохое предложение, да? Достаточно! Думаешь, мы дадим тебе уйти после этих угроз? Эта жертва не считается. 30 людей в месяц, не забудьте. Ну что ж, Не думаешь, что гуляя вместе, нас могут принять за парочку? что? Скорее за принцессу и ее горничную. Горничную? Или за двух сестричек. Что? Почему? Какого черта он оказался здесь? Это все меняет. Нужно скорее с этим заканчивать. Я нашел тебя. Что это за шум? Там что-то случилось? Эй, Микота, пойдем посмотрим. Микота? Ваше Величество, мы должны сражаться. Вы же видели, на что он способен. Нам его ни за что не побить. Но жертвовать людьми... Что происходит? Почему все собрались? Принцесса? Принцесса. Сальтрин. Помнишь, ты каждый день мне твердила, что хочешь путешествовать? Да? Так вот, я даю тебе свое разрешение. Почему так внезапно? Ты всегда был против. Что это такое? Что там? Монстры! И очень много. Папа? Все на улицу! Быстро! Нужно избежать паники среди горожан. Расскажите, что происходит? Принцесса! Что случилось? Это... демоны. Это монстры из внешнего мира. Почему мое тело так горит? Хочу подойти поближе. Принцесса! Хочу увидеть их. Но когда я приближусь, то что потом? Яки, быстро же ты справился. Ну и где же наша дань? Что случилось? Планы изменились. Моки, уходи, пока не поздно. Чего? Я рассказывал, помнишь? Я с вами, потому что моя страна была полностью разрушена. Помню. Человек, уничтоживший ее, находится в этом королевстве. Мы ему не ровня. Нужно бежать. Человек, о котором ты говоришь, это он? А? О, интересное выражение лица. Выглядит достойно. Не неси чепухи. Бежим. Да не глупи. Хе. Я никогда не сбегаю. Микота! Принцесса? Прошу прощения, не могли бы вы немного подождать? Идиот! Беги, скорее! Я... Моки. Микота, приятно познакомиться. Так это ты уничтожил целую страну на Востоке? Да. Интересно, как?
Однажды давным-давно, далеко отсюда, жили старик со старухой. Старик пошел рубить дрова, а старуха отправилась стирать одежду. Короче, его страна была очищена от демонов, но оказалось, что они жили и в других. Персиковый мальчик отправился на эти земли. Его подвиги поражали, а люди его восхваляли. Но кое-что было неладно. Он получал удовольствие. И вот, остался только ты. Кто ты? Да что ты такое? Кибицу Микота. Я пришел сюда за тобой. Слабый и жалкий скиталец. Принцесса, я закончил. Микота спас наше королевство. Вот только... Никогда бы не подумала, что спасатели могут быть такими ужасающими. Собака? Хороший мальчик, ты принес мои вещи. Думаю, нам пора. Что ж, пошли дальше. Прощай, Сальтрин. Подожди секунду. Он уже уходит? Расскажи мне все о себе и о демонах. Это твое путешествие. Позволь мне тоже пойти. А? Что это? Трупы демонов. Этот запах отвратительно. Если бы ты смогла пройти через это, то я бы угостил тебя данго. Стой, Микота! Подожди! Это сон. Хотела задержать. Пойти с тобой. Чего я пыталась этим добиться? С тех пор прошел месяц. Привычная жизнь не изменилась. Все вернулось на круги своя. Но я постоянно продолжаю думать об этом. О Микото. Поэтому... Отец! Я отправляюсь в путешествие. Опять ты за свое. Опасность уже миновала. Оставайся здесь. Я уже решила. Я изменю внешность и покину дворец. А еще длинные волосы будут только мешаться. Ты стала такой решительной. Что с тобой произошло? Я осознала, какой невежественной была в последнее время. Не знала об опасностях внешнего мира и его монстрах. Если опустить руки, то эта неизвестность может нас поглотить. И это твоя причина? И что ты собираешься делать? Для начала, я бы очень хотела взглянуть на мир. Остановишь меня? Конечно же нет. Ясно. Тогда Удачного пути. И береги себя.
Замечательно. Итак, мое путешествие начинается сейчас. И вот, я уже довольно долго в пути, но тут очень спокойно. Демоны появились с юга, и поэтому я решила туда отправиться. Кроме демонов во внешнем мире полно и других опасностей. Так мне говорили. Одно разочарование. Неважно, как далеко я иду, все выглядит обыденным. По крайней мере, мне так казалось. На кролика? Да нет, не похоже. Никогда не встречала ничего подобного. Что ж, от непонятного лучше держаться подальше. Я лучше пойду. Ну, хорошо, хорошо. Морковка, морковка сойдет? Меня зовут Сальтрин. Зови меня просто Салли. Слушай приказ принцессы. Хотя какая из меня теперь принцесса? Говорить умеешь? Немного. Я задам тебе пару вопросов. Как тебя зовут? Фрау! Фрау, значит. Скажи, Фрау, ты демон? Демон? Нет. Заэлют. Заэлют? Ясно, значит, это получеловек. Я, конечно, слышала, что во внешнем мире есть и другие существа, помимо людей. Какой у тебя необычный наряд. Стильно. Ладно, последний вопрос. Ты видела этого человека? Неа. Ясно. Морковка. Спасибо. А, Очень вкусно. Спасибо. ладно, Фрау. Мне пора идти дальше. Смотри, больше в обморок не падай. Следовать. Фрау за Салли следовать. Это еще зачем? Плата за морковка. Да это пустяки же! Бывшая принцесса и Заэлют. Она и правда увязалась. Тебе больше пойти некуда. Неа. Это не повод за мной ходить. Я не собиралась приручать никого. Путешествовать один опасно. Конечно, опасно. Но и с получеловеком не лучшая затея. Что ж, так и быть. Можешь дойти вместе со мной до деревни. Я вас тут не видал, путешественники? Да? Ясно. Добро пожаловать. Зверолюд! Так и знала, что будет заметно. Она пшла прочь! Деревню нельзя пропускать полулюдей! Минутку! Она безобидна, хоть и выглядит странно. Не дайте себя обмануть, мадемуазель. Полулюди нам заклятые враги. Даже не вздумайте с ними дружбу водить. Скорее, идемте со мной. Фрау, пойдем отсюда. Нет, идемте со мной. Салли, деревня туда. Просто идем уже. Приказ принцессы. Так, на входе никого вроде нет.
Побежали скорее, пока не заметили. Есть. Ну, получилось. Сейчас до таверны дойдем. О, я вас тут не видал. Вы путешественники? Мы как раз только что прибыли. Вот оно как. Деревенька-то у нас небольшая. Но, надеюсь, вам понравится. Морковка! Что, фрау? Морковка! Возьми себя в руки. Вы уж извините. Кажется, вы голодны. Кушать! Если хотите, можете остановиться у меня в поместье. Я тогда накормлю вас ужином. Вы глава этой деревни, значит? Обеспечивать прием путешественникам – моя забота. Чем смогу, помогу. А где же ваша спутница? Думаю, она притомилась с дороги. Вот, наверное, и отдыхает теперь в своей комнате. Какая жалость. Я-то думала, она тоже присоединится к ужину. Вы уж извините. Ну что ж поделать, угощайтесь, чем Бог послал. Вы, наверное, устали от своих странствий. Оставайтесь сколько хотите. Отдохните хорошенько. Большое вам спасибо за ваше гостеприимство. Да это пустяки. До недавнего времени у нас и останавливаться было нельзя. Наши края кишмя кишели демонами. Эти демоны тогда много людей поубивали. Да уж. Тяжелое было время. Но однажды в деревню пришел молодой странник и в одиночку поубивал всех демонов до единого. А у этого странника волосы были длинные и черные? Да, он вам друг, получается? Точно он! Это Микота! А куда этот странник потом направился? Хотел бы я знать куда, но, увы, не знаю. Понятно. Тем не менее, в знак нашей ему благодарности за спасение, мы теперь приютим любых путников. А ну пшла прочь! В деревню нельзя пропускать полулюдей! Полулюди. Вы ведь им не рады, даже если они усталые путники. Да что вы, ни одна деревня не примет получеловека. Но это забавная мысль. Получеловек-путешественник. За что? Теперь ясно. Вы, видимо, слишком юны, чтобы знать такое. Зверолюди глупы и жестоки по своей натуре. С людской точки зрения, не лучше демонов. Одним словом, зверолюди – наши заклятые враги. А мне, фрау, такой не кажется. Ну и ладно. Уговор был идти до деревни. Так что, когда придет время, я тогда просто... Тут демон! Демон в деревне! Демон? Выжившие остались. Да какой там? Смотрите, рогатый! Это не просто демон. Это они. Он же один. Может, кто-нибудь с ним справится? Ты что, совсем дурак? Это не демон! Это они! Это чувство. Опять это чувство. Прямо как в тот раз. Я чувствую пламя. Стойте! Отойдите! Чего? Почему? Почему я... Это конец?
Спасибо тебе, фрау. Получеловек! В 2 удара демона. Ужасная сила. Да вы что? Фрау ведь спасла вашу деревню! А вы про зверолюда твердите! Столь свирепо, что убила Они. Они все же и правда ужасны. Но, господин... Ну-ка, сейчас же покиньте нашу деревню! Фрау? Ты... Морковка. Вкусно. Спасибо. Приказ принцессы. Фрау, идем. Есть. Но, господин, вы просто так отпустите зверолюда? Она же вернется и убьет нас. Поблагодарила? Господин? Теперь они немного изменят свое мнение. Надеюсь. Эй, вы там! Стоять! Я из рыцарского ордена Римдерла. Пожалуйста, пройдемте с нами. Северная держава. Королевство Римдарл. И как мы в это вляпались? Вы уж извините. Тюрьма и кандалы, наверное, перебор. Но с тобой зверолюд, понимаешь? Да за что вы их так? Уж извините за неприятности. Ну, выходите. А вы... Хоторн Гратор. Командир полка королевских рыцарей. Меня зовут Салли, а это фрау. А ты что, все еще дуешься? Еще как дуюсь быть зверолюдом. Или даже находиться с ним рядом. Вы только поэтому нас задержали? Это не совсем так. Она была свирепа настолько, что убила в 2 удара Они. Ты видел? Да, издалека. Я совсем не то ожидал увидеть. Да. То, что зверолюд умеет драться и может убить даже Они. Все в зверолюдях видят демонов. Тут не поспоришь. Я так тоже думал. Думал? Говорю же, я все видел. Я видел, как жестоко она за тебя билась. А потом благородно поклонилась местной шишке. Вступить в бой для защиты другого – признак благородства. Да, зверолюд? То есть, фрау? Что ж, пора вас отпустить. Как это так уже? Что, вот так просто? Вот так просто. Мы по ошибке задержали всего лишь 2 невинных путешественниц. Я признаю свою вину. Хоторн. Я возьму на себя всю ответственность. Не волнуйтесь. О, Кушать. от радости аппетит разыгрался. Вот именно, фрау. О, Как же с нами ужасно обошлись тут, да? о, Несправедливо арестовали ни в чем не повинных странниц, которые вынуждены умирать от голода после жестоких пыток и заточения без еды и воды. вы это на ходу придумали? А теперь возмещайте ущерб чем-нибудь вкусненьким, да побыстрее. Что? Вот же, только освободились, а уже требования выдвигаете. Только обед, вы меня поняли? На ужин и не надейтесь. Что? Я вас умоляю. Вы что, думаете, что рыцари зарабатывают столько, чтобы кормить всех подряд? Добро пожаловать, господин Хоторн! А у нас тут как раз свеженький улов.
Салли? Не сегодня. Я не один. А, это же Хоторн! А что ты тут делаешь? Это твоя девушка? Отпад! Ты глянь, какие сиськи! Да ни за что! Он совершенно не в моем вкусе! Эй, Морковка. Выбирайте. Господин! да, я. Совсем неприглядный какой-то этот замок. Жалкая лачуга. Я и в одиночку с ней справлюсь. Ты не забывай, Сет, что работать вместе – приказ Кишина. Выше Они с востока. Мэки. Тьфи, да помню я. Давай уже, ближе к делу. Они Морж с севера. Сет. Именно. Раз, два. И сделано. Подожди! Что за шум? Хе-хе-хе-хе, так глянь на себя, Умура. После использования заряда я уменьшаюсь. Я скоро восстановлюсь. Можешь продолжать без меня. Понял я, понял. Стоять! Ты же не просто демон, да? Я вижу рок. Да ты Они! Мы не потерпим вторжения Они! Нечего трепаться со своим врагом, глупый, жалкий человечишка! Они. Салли! Эй, Салли! Ты что делаешь? Нужно же бежать! Салли! Она что, не слышит? Эй, человек, что с твоими глазами? Вот же черт! Получеловек, вот так сюрприз. Он от удара даже не сдвинулся. Салли! Что? Что я... Наконец-то очнулась. Салли! Убегать скорее! Далеко! Я тебя не оставлю! Ну же, идем уже. Эй, Хоторн! Зверолюд в человеческом селении, одно это уже удивляет. Но то, что он еще и вступился за них, вот это невидаль. Плата за морковку. Салли не боятся, фрау. Фрау остаться всегда с Салли. Поэтому защищать. Вот так. И этого достаточно, чтобы ты на меня попёрла? Мне нравится твой настрой. Меня зовут Сет. Назовись, зверолюд. Фрау. Эвакуируйте жителей! Скорее! Командир, чудовище все еще там. Я знаю. Сначала надо всех увезти отсюда. Чудовище мы убьем после этого. Есть, сэр. Салли, куда она делась? Неплохой удар, но я его даже не почувствовал. Скорость хорошая, а вот селенок маловато. Слишком неосторожно прыгаешь. Оп, и попалась.
Вот и вся схватка. Я поражен, что ты все еще борешься. Даже убивать жалко. Слушай, бросай ты этих людишек, доскочи в горы, и я тебя пощажу. Фрау, защищать Салли! Не бежать! Я уважаю твой выбор. Тогда... В знак своего уважения я убью тебя самым сильным ударом. Салли, прощай. Не смей сдаваться, дура! Прощай же, воин-зверолет! Впечатляюще. Нанести удар из такой позиции даже немного больно. Только вот тебе конец. Фрау! О, а вот и ты. Так это она тебя, значит, защищала? Как раз вовремя. Отправлю вас на тот свет вместе. Салли, бежать! Быстро! Салли! Опять это чувство. Жара разливается повсюду. Но это даже... Давным-давно за 3-9 земель жили-добыли старик со старухой. Воин-зверолюд Старик Фрау охотился в горах. и неизвестный Старуха человек. стирала белье в реке. Ну, вы знаете. Прощайте! Наконец он победил Они. Но услышав, что в других краях они тоже водятся, Момотару отправился в далекое плавание. Это как? Подумайте, а что если Да как так-то? эта река несла далеко не один персик? Как же мне хорошо. Что если этот персик, который плыл по реке, был лишь один из множества? А Сет, поди, сейчас там развлекается. И о чем мы так тяжко вздыхаем? Откуда она взялась? Я даже не заметила. Но она человек, к тому же одна. Поможет развеять скуку. Спутник оставил меня одну. И я изнываю от скуки в ожидании. Вот и еще с кем бы мне поиграть. Что? Какое совпадение. Я тоже. Да кто она такая? Недавно был мощный демонический заряд. Значит, это ты его выпустила? И сейчас восстанавливаешь израсходованную силу. Такую малышку будет скучно рубить. Это она? Это из-за нее нас с Сетом отправили вдвоем. Сколько тебе еще нужно времени на восстановление? Примерно 5 минут. Тогда давай подождем за приятной беседой. Они и люди. Лихо ты меня отделала. На мою долю выпали сразу 2 могучие воительницы. Какой же сегодня прекрасный день! Что? Вот черт, да кто же она такая? Она явно не получеловек, а что-то совсем другое. Так ты... Та знаменитая охотница на демонов? Говорят,
ты в этих землях уже выкосила порядком демонов Иони. Какая осведомленность. И что тобой движет? Нелепая жажда справедливости? Встречный вопрос. Почему вы сами врываетесь в города и убиваете людей? Сама посмотри на этот замок. Они перекопали землю, вырубили деревья, перекрыли реку, притащили из других земель огромные камни, только чтобы построить его. Люди губят природу и ее обитателей просто потому, что так захотели. Бесконечно плодящееся человечество и есть заклятый враг мира. Так вы борцы за природу? Вот это ты меня насмешила. Да что тут смешного? Прикрываетесь красивыми словами, а по факту просто мстите за отнятые людьми земли. Даже будь люди бережнее с природой, вы все равно пришли бы по их душу. Я из такого же теста, поэтому знаю. На самом деле, мы убиваем друг друга просто потому, что ненавидим. Нам это нравится. Вот и все. Верно? 5 минут уже прошли. Ты большая угроза нашему роду. Я должна непременно убить тебя прямо здесь и сейчас. Меня-то убить. Ну, ты можешь попытаться. Ты большая угроза. Я должен непременно убить тебя здесь и сейчас. Сражаюсь с человечешкой в полную силу. Да, сильно же я опустился. Впрочем, какой бы сильной она ни была, Они не проиграет человеку! Этому никогда не бывать! Демонический заряд! Пле! Что это? Заряд Сета? В бою по сторонам не смотрят! Словно воздух рублю. Видовство, значит. Все поняла с одного удара? Именно. Это Сэнда. Все эти глаза и есть я. Сэнда. Кажется, оно использует внутреннюю алхимию в сочетании с природной энергией. Понятно. Подходящий выбор для самозваной защитницы природы. Высший демон, владеющий Сэнда. Ты достойный противник. Какая честь охотница на демонов. Но стоит ли на меня отвлекаться? Что? В том замке явно что-то произошло. Может, поспешишь лучше туда и не будешь тратить время здесь? Ни в коем случае. Ведь моя цель — убивать демонов, а не спасать людей. В замок я поспешу, только когда разделаюсь с тобой. Какая жажда крови! Не зря подстраховалась. Я отправила один глаз позвать подмогу. Ух ты! И когда успела? Я же сказала, что непременно тебя убью. Думаешь, сумеешь дожить до прихода подмоги? Благодаря своему Сэнда я выиграю сколько угодно времени. Она рассеяла мои глаза волной энергии? Нет, но ведь это сила! Меня, великого Сета, прижали к стене и вынудили применить демонический заряд. Ниже падать некуда. Зато теперь все кончено. Жуть какая. Что это было? Вдруг как бы бахнуло. Почему она жива? Что? Что тут произошло? Салли. Почему? Как так получилось? Почему на тебе не царапины? Ох, ну нельзя же бездумно крушить все вокруг. Верно? Из козырей у тебя разве что заряд остался. Может, им попробуешь? Вдруг получится меня победить.
Очевидная провокация. Если увернется, мне конец. Я не буду и пытаться увернуться. Теперь мне не сдвинуться с места. Ну, что будешь делать? Выстрелишь своим зарядом? Или с позором сбежишь? Выбор полностью за тобой. Ну, прошу. Она что, умом тронулась? Но все равно. После такой выходки я ни за что не убегу! Заряд! Я предполагала. Но на ней и правда не царапины. Мое тело! Вот и конец. Да кто же ты на самом деле? Меня зовут Микото Кибицу. Они, я ваш заклятый враг. Я, великий Сет, гордо носящий звание высшего демона, встретил свой конец здесь. Забавно. Салли! Салли! Она же еще дышит. Почему не убил? Что это? Ее рог? Рог и глаз – источник ее силы. Я лишила ее их обоих. Считай, она теперь человек. Если внешне похожий на человека демон потеряет силу, то что произойдет? Его будут гнать от себя и демоны, и люди. Так ведь? Да. Зачем убивать, когда можно превратить жизнь в сущий ад? А вот и нет. На самом деле, ты увидел в ней себя. И это не все. Из замка идет знакомый запах, смешанный с кровью. Ты ведь тоже это заметил? Идем. Повидаться не хочешь? Нет. Одного не пойму. Как Сальтрин здесь оказалась? Да еще и такой же, как я. Есть хочется. Ты же ничего не сделал. А есть все равно хочется. Тогда иди вон, травки пожуй. Она вкусно выглядит. Да катись ты. Нашел. Наконец-то нашел. С возвращением, сучка. Фрау. Салли, проснулась? Да. Доброе утро. Ой, где это мы? Дворец. Сколько я проспала? Я плохо помню. Они! Что с тем огромным Они? Похоже, ты его победила. Хоторн, ты слушал? Рядом с его телом были только вы. Поэтому пришлось верить фрау на слово. Но сколько не спрашивай, Непобедимая Салли, сражать его! другого ответа не получишь. Непобедимая? Ах да, фрау, ты-то как? Спала, проснулась. Съела морковку, вылечилась. Да, в морковке сила. Этот меч лежал рядом с трупом. Весь перемазанный в крови.
Это же мой. У Они была большая рубленная рана. Это я его? И остался еще один вопрос. Какой? Еще не все? Ходить можешь? Ну... Да. Ничего не болит. Идем со мной. О, дорогие фрау Салли! Спасибо, что спасли нашу страну! Можете пожать руку на память? О, О, такая пушистая! Да, и вправду пушистая. Фрау! Не позволяй незнакомым людям себя тискать. У вас ведь все поголовно полулюдей ненавидят. Это раньше так было. Вы защитили королевство от верной гибели в лапах чудовища. Теперь все до единого жители вам благодарны. Понятно. Ну, мы на месте. Заходите. Да это же тюрьма! Опять. Я непобедима, поэтому меня запрут? Что это за логика? Да нет же. Я хочу вам кое-кого показать. Вот. А кто она такая? Похоже, эта девочка была вместе с чудовищем. И именно она загадочной силой разрушила стену замка. Выходит... Да, она тоже чудовище. Они. Да ладно. Так сказали крестьяне, которые работают за пределами стен. Но она же точь-в-точь, как человек. Я мало что знаю, но Они в обличии людей не такая уж и редкость. Если так, то ее... Следует казнить, говорят наши. Кто знает, что она может натворить. Поэтому лучше убить, пока не проснулась. Как-то так. Это еще что? Дикость какая-то. Согласен. Поэтому сейчас по моему решению казнь отложили. Хочу с ней поговорить, как проснется. Чего? Прямо вспоминаю, как ты нас за решетку упек. Ты хороший, но легких путей не ищешь. Ну и что? И без тебя знаю. Ты хочешь, чтобы мы ее посторожили? Да. Если она демон, от рыцарей толку не будет. Возьмешься, фрау? Поняла. Ой, а я? Я же непобедима. Тогда ставлю ее на вас. Уходишь? В замке все еще не разбериха. У меня целая гора дел. На всякий случай я вас запру. Но за дверью стоят рыцари. Если что, зовите. Ну что ж. Хм. Фрау, ну что такое? Притворяется. Не спит. Чего? Для начала, можешь представиться? Сами не видите. Я Они. Ваш, людей, заклятый враг. Но... Выглядишь ты совсем как человек. Я рассчитывала выждать, пока разрасходованная сила не вернется. Какое оскорбление! Пожалуй, я вас убью и сбегу отсюда. Пусть энергия не вернулась, но и просто физически Они гораздо сильнее! А? Что? Что? Почему? Не может быть! Чего это она? Просто прелесть! Мой глаз и рог. Какой ужас! Оба источника энергии пропали. Теперь демоническая сила ко мне никогда не вернется. Зачем так издеваться, чтобы потом оставить в живых? Кибицу, Микота. Что? Микота, это такой длинноволосый брюнет, похожий на девушку. Ну да. Так это был парень? Если и он тут замешан, то я верю, что ты правда демон. Пожалуйста, расскажи, что произошло.
В итоге, я мало того, что проиграла, Рулейт – место, которое может будоражить твои мозги, приоткрыть завесу тайны, конца интересной к тебе истории многих аниме и манг. Каталог Рулейт позволит погрузиться тебе в множество разнообразных вселенных, более 35 тысяч рассказов на любой вкус уже ждут тебя. А если ты ждешь альтернативного развития событий, найди фанфик или напиши свой, придумай личный мир и реализуйся как автор на Рулейт. Ссылка в описании. еще и лишилась источников силы. А потом очнулась здесь. Чего ты лыбу-то давишь? Издеваешься? Прости, прости. Когда про Микото говорят, не могу не улыбаться. Отлично. Отправляемся в путь, фрау. Есть. Спасибо, что рассказала. Я про тебя никому не скажу. И сама не признавайся, кто ты на самом деле. Почему? Если ты правда, Они, тебе тотчас казнят. Так что помалкивай. Казнят. Наверное, так будет даже лучше. Я осталась без демонической силы. Зачем мне жить дальше? Пусть меня лучше убьют как демон, пока я еще остаюсь им в душе. Фрау, слушай приказ принцессы. Мы не отправляемся в путь, а сбегаем из тюрьмы. Действуй! Есть. Что? Что вы делаете? Зачем? Ну, не сиди на месте. Идем с нами. А? Ты, конечно, Они. Но как я могу бросить девчушку, которая хочет пойти на верную смерть? Ну, давай скорее. Вставай. Я все еще Они, хоть и бессильный. Так что всего лишь ненадолго попользуюсь ими. Хорошо, я пойду с вами. Но дружбу водить не собираюсь. Ух, какая вредина. Да. Ситуация с жертвами ясна. Тогда и вы идите на поиски пропавших. Командир! Командир Хоторн! В чем дело? Пойманная девушка Они сбежала из темницы. Что? Черт! Я ее недооценил. Салли и фрау, целы? Понимаете, но... Это госпожа Салли ее вывела. А? Госпожа Салли! Госпожа фрау, подождите! Вот пристали. Может, отстанут, если убить пару-тройку. Чего? Ну почему ты злая, как демон? Я и есть демон. Именно поэтому мы убегаем. Главное вырваться за стены. Остановитесь, Салли! Я понимаю, что вы задумали. Но как рыцарь я не могу вас отпустить. Фрау! А, Извини! Салли! Ты хоть понимаешь, что ты творишь? Понимаю. Поэтому и бегу со всех ног. Хоторн, ты ведь хороший. Отпусти нас! Ты слишком многого хочешь! Командир, ваш конь! О, спасибо. Я подскочу за ними. Собери свободных всадников и догоняй. Есть, вас понял. Берегите себя. Все произошло в мгновение ока. От страны, где мы только что были, не осталось даже пепла. Это как же? Да ну, они тебя прислали? Сумынки! Это твоих рук дело? В ответ на твой запрос о помощи мы выслали подмогу. Но их всех поубивали. А когда убили еще и Сета, кого было отправлять, кроме меня? Я никак не пойму, что сложного было в том, чтобы уничтожить одну людскую страну.
От меня ушли 3. Нет, 4. И теперь ты одна из них. Сумынки. Ах ты гад! И где твой заряд? А твои мышцы так же сильны? А Сэндо? И главный вопрос, где Рок? Теперь ты одна из них. Если осталась хоть капля гордости, умри. Я даже помогу тебе с этим. И точно. Убей меня, если хочешь. Стоять! Раз такое дело, уступишь ее нам. Ты что, не поняла, что произошло? Это был заряд Самэнки. Ты же видишь его силу. Не бойся. Все будет хорошо. Раса и дом. Итак, фрау, каков план? У меня коленки трясутся. Салли, того моржа побила. Сильная. Говорю же, не помню такого. Так значит, ты убила Сета? Это все так, но я не помню. Как занятно! Постой, Самэнки. Сумираги. И зачем мне останавливаться? Потому что это приказ. Говорит с кем-то. Мне было приказано уничтожить всех в округе. Да, был такой приказ. Но девчонку ту не трожь. Если нападешь на нее, то бед потом не оберешься. Это каких еще бед? Право слово. Объясню, когда вернешься. Поэтому бросай-ка ты их и давай возвращайся назад. Это тоже приказ. Будет сделано. Блин, как же страшно. Тише, тише. Блин, да сколько можно? Я вообще не понимаю, что это сейчас такое было. Правда. От королевства не осталось. И камня на камне. Хоторн! Точно! Ему же сейчас хуже всех! Хоторн! Эй, ты меня слышишь? Возьми себя в руки! Салли, что тут случилось? Я что, сплю? Хоторн. Да соберись ты уже! У нас не осталось ни еды, ни воды, никакого оружия! Нам надо убираться! Я знаю, принять сложно, и ты сейчас растерян. Но надо собраться! Да, ты права. Тогда нам нужно идти в город. Только в какой он стороне? Прости, в голове еще туман. Примерно в полудне ходьбы к западу есть один городок. Откуда? Перед тем, как напасть на вас, я хорошенько изучила местность. Мне теперь тоже податься некуда. Поэтому я вам сейчас немножко помогу. Что не так? Хорошая. Ой, идемте уже. Ага, Хотор найти можешь? Да. Надо бы найти ночлег. На какие гроши? Ну, у меня есть кое-какая мелочь. Что-то я сомневаюсь, что они сдадут комнату зверолюду. Сдадут. Я все улажу. Не шутите вы так. Полулюдей мы не размещаем. Слушайте! Хозяин, вы меня совсем не узнаете? Командир Ордена Рыцарей Римдорла. Хоторн Гратор. Командир, что частенько у нас патрулирует. Все-таки вспомнили меня. Вот только... Что вас свело с этой зверолюдкой? Какое-то особое задание? Что-то типа того. Она абсолютно безобидна.
Мое вам слово. Так позволите переночевать? Что за дела? Почему везде так ненавидят зверолюдов? Просто их так воспитали. Что поделать? Воспитали? Шут с ним. Держи. Лучше сходи, купи нам чего-нибудь поесть. Только не трать попусту. Я теперь безработный, и это все мои сбережения. Рада слышать. Кажется, ты начинаешь в себя приходить. Ну, сама непобедимая Салли меня встряхнула. Как тут в себя не прийти? Вот как? Ладно, я мигом. Ага. Будь осторожна. И что это такое? Какой я никчемный. Сил даже притворяться нет. То есть перед ней ты сейчас притворялся, что ли? Ну, тут я тебя не осуждаю. Ты же был на волоске. Нет. Дело не в этом. Я же все-таки рыцарь. И смерть меня не страшит. Только вот... Граждане, которых я защищал, глядя ей в лицо, мой господин, мой родной дом, в один миг были стерты с лица земли. Хоторн, наверняка все потом наладится. А. Поэтому не унывай. Фрау, наверняка скажешь тоже. Да уж, загадочное ты создание, фрау. Вы уж простите, что я так расклеился. Надо немного проветриться. Пойду-ка принесу воды. Фрау, так тебя зовут? Что-то ты слишком уж сдружилась с ним. А ты точно зверолюд? Фрау путешествует. Когда была одна, часто обижали. Кидали камни. Отбирали морковки. Фрау потеряла сознание. И тогда фрау встретила Салли. Салли заботилась. Защищала от людей. И улыбалась фрау. Странно. Почему она тебе улыбается? Потому что Салли такая. Поэтому девочке тоже надо идти с Салли. Но у меня небольшой выбор, куда идти. И почему ты меня девочкой зовешь? Фрау не знает имени девочки. Это унизительно! К тому же, человекоподобным Они не позволено иметь собственных имен. Такие уж у нас законы. А без имени как называть? Ну, если настаиваешь, тогда придумай мне его сама. Морковка. А? Плохо. Конечно, плохо! Ты хотя бы попробуй подумать! Кэррот. Кэррот? Но это уже получше. Еды на 4. А мне точно этого хватит? Я теперь безработный, и это все мои сбережения. Стоит ли мне теперь продолжать путешествие? Может, лучше остановиться и отвезти всех в мою страну? Они, полулюди. Я ведь раньше и не думала про виды и дискриминацию. Хотелось бы чем-то помочь, но чем? Ведь с тех пор я ни капельки не изменилась. Да ты совсем с ума сошел. Хоть бы раз купил бы мне приличной еды. Я не могу тратить деньги попусту. Разве еда для лучшего друга, по-твоему, попусту? Микота? Салли? Божечки! Встретились! Ты обрезала косы, гляжу. Да. Тебе идет. Мне так даже больше нравится. Спасибо. Я их прямо перед дорогой состригла. Вроде как для подтверждения своих слов. Ты уже наверняка столько всего натерпелась. Ага.
Но если бы я дальше осталась сидеть в своем замке, то никогда бы в жизни не узнала бы столько людей и вещей. Теперь я лучше понимаю мир. Лишь не пойму, откуда столько предубеждений. Люди с презрением гонят прочь безобидного зверолюда. Они же слепо ненавидят весь людской род. И для всех это будто в порядке вещей. А теперь попробуй представить. Какой-то зверолюд убивает отца одного мальчика. Что будет с мальчишкой? Думаю, сначала он будет грустить. Ну а потом начнет ненавидеть. И убей он зверолюда из мести, никто и слова не скажет. Но думаешь, на этом все? Нет, конечно же нет. Если бы у меня хватило сил убить получеловека, то я бы поубивал бы их всех без тени сомнения. Микота? Ну, это всего лишь пример тебе. Ага. Только ненависть не единственная причина. Страх, порожденный невежеством, идеализм, отрицающий различия. Причин много. Это получается, что у каждого свой мотив? Нет. То, что многие зовут причиной, и на причину-то не тянет. Просто так уж их с детства воспитали. Святой Отец! Чего, Кеннес? Вот, поглядите, я напекла печенек. Молодчина, Кеннес. Ну, теперь иди угости ими всех. Да, Разреши попросить тебя не поедать мою пасту, а? Саменки. Ну а ты долго еще будешь прикидываться бродячим священником? А, Сумираги? Да уж, еще бы совсем немного. Ты это о чем? Не вмешайся я тогда. Та принцесса тебя насмерть бы убила. Чего? Шутки у тебя дурацкие стали. Это тело, дарованное мне Создателем, никогда не падет от руки человечешки. А человека, который силой сравнится с Кишином. Тогда тем более надо было ее убить. Кто тебе приказал остановить меня? Наш номер один. Но это все равно нечестно. Дело не только в них. Я думаю, что с любым видом можно найти общий язык. Самым первым, кого я встретила в пути, был зверолюд. Да, не с причудами, но очень добрые. Скорее всего, в целом мире об этом знаешь. Лишь ты одна, Салли. Понимаешь? Знаю одна лишь я? И лишь я могу исправить это. Я нашла цель своих странствий. Микота, я ненавижу эти предрассудки. Всей душой. Значит, будешь ходить по миру и проповедовать равенство видов? Нет, от этого не будет толка. Но я хочу хоть чуть-чуть улучшить ситуацию. Я сделаю это смыслом странствий. Нелегко же тебе придется. Ну и пускай. Я уж как-нибудь справлюсь. И ты, Микота, присоединяйся. Ты уж прости, но я предпочитаю путешествовать соло. Ясно. Но ведь, если оба продолжим путь, то, может, мы снова увидимся? Может быть. А пока что, давай подкопим истории к этой встрече. Салли, ты с тех пор сильно изменилась. А принцесса все еще смотрит. Даже не обернешься на прощание? Знаешь, пес, я подумал, что Салли снова попросит: возьми меня с собой. Она так и сказала. Нет,
Сейчас она предложила к ней присоединиться. Думаю, что если сейчас обернусь, то точно приму приглашение. Поэтому я и убегаю. Итак, что будем делать дальше? Командир? Это вы? Командир Хоторн! Да ты же... А вот и я! Не ори так. Да, можно потише? О, приветик. Люблю, фрау. А что за ребенок? Это Хоторна... А договаривать кто будет? А ты там что придумала? Это Берти. Один из солдат. И, кстати, он мальчик. Что? Так это мальчик? Рада знакомству. Зови меня Салли. Вон ту зверолюдку зовут Фрау. А вон там у стены стоит... Зовите меня Кэрот. А? Кэрот? Вам же нужны эти имена для обращения? Фрау, придумала. Ух ты! А мне нравится. Ну тогда будем знакомы, Кэрот. Хоторн, ты вроде сказал, что мальчик из твоих подчиненных. Да. Он выжил после разрушения Римдерла. Ты сможешь рассказать Салли то, что рассказал мне? Да. Я стоял, как обычно. Охранял вход в библиотеку. А вы кто еще? Как вы сюда попали? Я думал, что больше никто не выжил. Мама, папа. Я обещаю, что найду для тебя новую семью. Не переживай. Но кто мог в одно мгновение перенести его в лес? Зуб даю, что это дело рук ведьмы западного леса. Ведьмы? Ты что, ее знаешь? Да, она та еще сквалыга. Ведьма? Магия? Я очень хочу с ней познакомиться. А? Она ведь спасла Беррета. Нужно ее отблагодарить. По реке, розоватой, вечно молодой. Имя тебе Момо. И что же ты тут делаешь в такой поздний час? О, Мэки, как же я рад, что ты пришла. Пришел сделать то, что хотел сделать сам Энки, да? Конечно, нет. Я пришел вернуть тебя в наши ряды. Чтобы с потерявшим Рокони остальные снова стали считаться, это они должны обладать недюжиной силой. То есть ты предлагаешь оказать тебе услугу, получить силу и вернуться? Я снова стану Они? Что мне нужно сделать? Просто продолжай путешествие с ними, а по пути докладывай мне обо всем. Одним словом, шпионить для тебя? Ну, ты перегибаешь. Относись проще. Разве что ты успела привязаться к этим людям? Нет. А, ну и хорошо. Ты ведь все еще владеешь своим сэндо? Если что случится, просто направь ко мне глаз. А, кстати, как-нибудь попробуй, посмотри на девчонку с остальными через свой сэндо. Бывай, Мэки. Господин Сумираги! Наконец-то я догнала вас! Как раз вовремя, сестра Мили. Итак, что мне нужно сделать? Скажем, поддержать. Как поддержать? Что же, пойдем-ка поздороваемся с этой сучкой. Ничего себе! Это тут, что ли, живет та ведьма?
С первого взгляда видно, что здесь живет ведьма. Ну, идемте. Бар? Я немного не это представляла. Самый обычный кабак? Добро пожаловать. Рада встрече. Давненько тут не было гостей. Винни, ведьма. Неужели это она? Да, ведьма западного леса Винни. 3 человека. Зайлют. И с ними они. Чего? Я наблюдала за вами все время. Странная компания. Особенно ты. Я, что ли? А что я? Сама того не осознаешь. У меня к тебе просьба. Научи меня магии! Почему ты спасла только Берету? Просто так получилось. Копаясь в архиве замка, я почувствовала мощный всплеск силы и сразу же перенеслась. А тот мальчик просто оказался рядом. Можно сказать, спасла его по пути. Было бы время, может, спасла бы еще кого-нибудь. Ведьма Винни. Ты спасла моего подчиненного. Спасибо тебе. Рада помочь. Винни, а какой магией обладают ведьмы? Всевозможной. Боевой, перемещение и многое другой. Ого! Прошу еще раз, научи меня магии! Эй, чего ты вдруг? Не вдруг. Я задумалась еще тогда, когда услышала про ведьму. Ведь я мечом толком не владею. И не такая сильная, как фрау. Ксали победила Они! Сильная! Того моржа? Но я совсем ничего про это не помню. Мне нужна сила, хотя бы и магическая. Иначе продолжить путь не выйдет. Я изучила через хрустальный шар твою сущность. И согласна тебя обучать. Правда? Но при 3 условиях. Во-первых, никому ни слова. Во-вторых, всегда подчиняйся. В-третьих, 1 миллион. Миллион? Деньги. Много! Магию может освободить любой, если найдет себе учителя. Поэтому ей легко злоупотреблять. Тебе я доверять смогу. Но это не значит, что возьмусь просто даром. Откуда у нас такие деньги? У вас особые обстоятельства, поэтому соглашусь на все, что есть при себе. Хоторн, приказ принцессы! Стой, успокойся. Что тебе дороже, деньги или я? Деньги. Мерзавец! У нас реалистичная проблема. Как мы будем путешествовать, если все потратим? Но что же мне сейчас делать? Тогда... Хоторн, научи меня сражаться на мечах! Кстати, Хоторн, а ты точно сильный? Командир, лучший мечник королевства! Да? Не думай о приемах и стойке. Просто нападай, как умеешь. Хорошо. И какой смысл давить своей девчачьей силой? Посмотри на нее своими глазами. Наверняка увидишь что-нибудь интересное. Если посмотреть на человека через призму Сэнда, то можно увидеть его магическую энергию. У Хоторна примерно средняя. Салли, да что же ты вообще такое? Уже темнеть начинает. Что делать? Не идти же через лес ночью. У меня есть пара комнат, которые долго пустовали и покрылись пылью. Если приберетесь, можете заночевать бесплатно. Ого, я хорошо убираюсь! Спасибо, Винни. Постой-ка, командир. Я хочу тебе кое-что показать. Смотри внимательно. Вот, что произошло и какой силой она обладает.
Я знала, что ты придешь. Фрау. Уже года 3, пожалуй. Винни, Столько всего случилось. Мир заполонила нечисть. Люди стали воевать с полулюдьми. А ты отвергла свою силу. И притворяешься ничего не знающим зверолюдом. Я тебя вовсе не виню. Просто говорю правду. Дарю. Ведь в пути пригодится. Я просто видела, как ты сражалась молотом. о, спасибо. Не стоит. Это по старой дружбе. Можно еще по старой дружбе? Салли магии, научи, прошу. Высоко же ты ее ценишь. Миллион. Могу записать на счет в виде исключения. Винни, Но даже не думай, что я забуду про долг. Винни, спасибо. Пойду. Постой. Мы столько не виделись, а ты даже не хочешь подольше поговорить? Присаживайся. Давай хоть сделаем морковный сок. В самом деле? Ты правда научишь меня магии? За миллион. Заплатишь потом. С чего начнем? Заучивать заклинания или медитировать? Фрау, натренирую Салли выносливость. Почему? А магия? Магия изначально под силу только семьям ведьм. У обычных людей магия расходует слишком много энергии. Сначала нужно развить выносливость. Что? Второе условие – всегда подчиняйся. Хорошо. Фрау, с чего начнем? Побежим. Отлично! Ведьма должна была заметить, какая у Салли невероятная магическая энергия. Она заметила, но молчит. Не понять. Как я устала! Больше не могу, с ног валюсь. Теперь тренируемся с мечом. Что? Дай хоть передохнуть, я же только что вернулась. Второе условие – всегда подчиняйся. Да поняла я! Не волнуйся, я руку на тебя не подниму. Попади по мне хоть раз, и тренировка закончена. Отлично! Фехтует на любительском уровне. И силы в руках нет. Но она сразу резко наступает. А главное, неотрывно смотрит мне в глаза. Сверлит врага взглядом и рубит. У нее талант к этому? Или же... И все-таки ты... Эй, Хоторн! Это что? За правду было? Да, это произошло тогда в замке. Откуда у нее такая безумная силища? Я не знаю, но знаешь, как люди называют тех, кто обладает подобной силой? Чудовище. Прекрати! Она же добрая! Но это знаем только мы. Обычные люди не пытаются понять чудовище, а просто боятся его. Ведьм они избегают по той же причине. Скажи мне, после всего, что ты увидел, станешь ли ты называть Салли чудовищем? Или же... А? Почему это я лежу? Ты проиграла, Салли. Что значит проиграла? Ты же сказал, что не поднимешь руку. Хоторн? А я поднял не руку, а ногу. Хитрый какой! О чем ты? Работа ногами тоже часть боя на мечах. Ты такому не учил. Ну да ладно. Вставай, Салли. Маруя, твой внук вырос добрым, очень похожим на тебя. Защищай ее, Хоторн.
как твой дедушка. Когда-то защищал меня. Винни, Госпожа Винни, давно не виделись. Нечисть? И у человека такие длинные уши. Это эльф и ящеролюд. Не часто их увидишь вместе. Обычно эти расы враждуют. Заткни пасть, чужак! Шел прочь! Чем я обязана визиту старейшин эльфов и ящеролюдов? Мы хотим попросить снять барьеры в юго-восточной части леса. Именно! Пойдем убивать Они, который там заперт! Запертый... Они? Почему вы так вдруг загорелись желанием уничтожить этого Они? Это не то, что мы решили вчера или сегодня. Именно! Мы уже много лет готовимся к бою с ним. Уже несколько дней не было дождей, лес высох. А сегодня, к тому же, и ветра нет. Отличный шанс воспользоваться огнем и сжечь Они дотла. Помогай, ведьма! При одном условии. Ну и почему я должна участвовать во всем этом? Винни поставила условие, что поможет только если возьмут и нас. Эй, Винни, знаешь, а мы... Эй! Она занята. А ну не мешай ей. Занята? Убирает этот непонятный туман? Именно. Это барьер. Он не дает приблизиться к Они, который спит в глубине леса. Если спит, то пусть себе там и остается. На днях Они разрушили соседнюю страну. Что? Да, и всего за одну ночь. Нельзя же просто взять и оставить такое опасное чудище. У нас много стариков, женщин и детей. И мой долг вожака – обеспечить им всем безопасность. А ты хороший парень. А? Выглядишь и ведешь себя так свирепо. Я уж подумала, ты злодей. Прости уж. Заткнись! Салли и правда даже не задумывается о расах. потому что это Салли. Поэтому Фрау и Кэррот любят Салли. Это верно. Эй, что-то эльфов мало по сравнению с ящеролюдами. Мы воюем при помощи луков. Поэтому наши отряды держатся поодали со всех сторон, чтобы Они никуда не сбежал. В лесу с плохой видимостью логичнее и лучников поставить вперед. Что какой-то дилетант может понимать? Простите, что сразу не представился. Меня зовут Хоторн Гратор. Я служу командиром полка королевских рыцарей Римдарла. Выживший из страны? Понятно, так ты профессионал. Значит, собираешься вывести эльфов вперед только когда ящеролюдов перебьют? Эй, Хоторн! Именно поэтому я и недолюбливаю людей. Еще бы. Простите, старейшина. Хоторн, ты что? Да, ты совершенно прав. Я готов бросить этих ящеролюдов. Почему? Вы разве не заодно? Нет, не заодно. Мы с ними враждуем. Все равно нельзя так поступать. Вас же потом... Возненавидит? Ну и что с того? Если меня одного возненавидят и убьют, то так тому и быть. Достойная цена за защиту эльфийского народа. Запомни, человеческая девушка, вражда между расами куда глубже, чем тебе кажется. Ух ты! Сколько тут полулюдей! Праздник какой-то, что ли? А можно? Я вас всех перебью. Кто это? Вышла из-за барьера. Человек? Это ты, Хацуки? Надо же, это ведь Мэки! Ой, слушай, а почему ты вместе с людьми? Понимаешь, Кэррот, твоя подруга? Она тоже Они? Ну да. А? Кэррот? Почему не Мэки? А, Кэррот. Очень даже миленькое имечко. Неужто ты предала род Они?
Ничего подобного. Кэрот потеряла силу Они, поэтому я просто таскаю ее за собой. Так что вини во всем меня. Салли. Потеряла силу Они? Вот как? Бедняжка. Она тебя победила, отломала рог? И теперь все время таскает за собой? Нет, Рок ей не я отломала. Не волнуйся, я тебе помогу и избавлю от мучений. Что? Я прекращу твое бесстыдное существование. Наш Сумираги такой коварный. Вот почему он позвал меня. Разбудить кого-то там просто предлог. Ведь как ни крути, настоящее дело здесь. Подожди немного, Мэки. Я сейчас убью тебя. Что это? Она это Хацуки. Они, который управляет своими волосами. Значит, это и есть заточенный Они? Нет, это не она. Я вообще еще не сняла барьер. И Они за ним не должен был прийти в сознание. А тем более двигаться. Неужели... Земля дрожит? Дело плохо! Что это? Корни дерева? Джуки, высший Они. Ну и громила. Быть не может. Заточенный Они не мог вырасти настолько огромным. Они волос! Что ты с ним сделала? Секрет. Нужно сейчас же отступить. Не пари чушь, такое опасное чудище нельзя оставлять. Я выиграю для вас время. Бегите как можно дальше. Тебе жить надоело? Так не пойдет. Как же быть? Значит, это все твои злые козни? Обижаешь. Я просто сделал все, что было в моих силах. Решил испытать того человека? Ну, вроде того. Мог бы просто отправить меня. Вечно ты все усложняешь. Тобой ведь не я распоряжаюсь. Женщина? Путешествует одна? Ох, какая неосторожность. Я как раз проголодался. Ну, вот так и бывает. Бедняжка. Надо будет хоть похоронить. Уж простите. Он так беспечно подходил, что я не удержался и прикончил его одним ударом. Судя по виду, это выше Они. Наверное, стоило создать хотя бы видимость какого-то сражения. Что ты? Не беспокойся на его счет. К слову, я могу узнать твое имя? Кибицу Микото. Я заклятый враг Они. Ясно. Так ты тот самый охотник на Они. Однако же, Хацуки, я стал чересчур большим, и тело как следует уже не слушается. Что? Ну уж постарайся, дедуля. Винни, твоей магии этот Они под силу? Можно на это рассчитывать? Да, но Ну, чтобы поджечь такое массивное дерево, потребуется долгое заклинание. Их всех я отдаю тебе. Но вон те люди, моя Друзья, добыча. послушайте. Мы убьем этого Они. Просто слушайтесь моих указаний. Как так? А мне бы хотелось самому убить ведьму, которая меня заточила. Ящеролюды и эльфы, подойдете к деревоподобному Они и отвлечете его. А ты, Винни, тем временем войдешь в лес и начнешь готовить заклинание. С его высоты под лесными деревьями ничего не разглядеть. Там должно быть безопасно, пока он занят другими. Ну, а что касается блондинки, вы там ее заняты? интересует Салли. Она и станет приманкой. А я и Фрау прикончим Они. Есть. Получится ли все так просто? Итак, меняем планы. Передай всем сражаться вместе с ящеролюдами. Есть! А? Ты серьезно? Это наилучший способ защитить эльфов и лес. Ты сам ведь все понимаешь. Чтобы ящеролюды и эльфы сражались под командованием человека. Так и быть! Вперед, парни! Да! Рассыпаться!
Я дала вам достаточно времени, так что повеселите меня как следует. Вот это да! Несколько раз объединились, чтобы победить Они. Наверняка для человека это весьма трогательное зрелище. Но я уже не Они, и мне все равно. Я нашла цель своего путешествия! Хочу, чтобы мы хоть попытались поладить. Слушайте все! Эльфы и ящеролюды, древоподобный, блондиночка! Блондиночка? Давайте все здесь помиримся! Давайте все здесь помиримся! Ты что, предлагаешь нам мириться? Именно! Ты чего? Эй, она же моя! Салли! Примирение между людьми и Они? Какое же ты глупое дитя. А? А почему ты думаешь, что мир между людьми и Они невозможен? Ты что, правда не знаешь, из чего сделаны Они? Из ненависти. Говорят, что Они полностью сделаны из людской ненависти. В каком это смысле? Да в самом что ни на есть прямом. Наш Создатель собирает вашу ненависть и злобу в специальный сосуд. И этот сосуд и есть Они. Теперь-то ясно? Ненависть к людям у нас в крови с самого момента нашего появления. Поэтому миру не бывать. Это невозможно. И даже не мечтай. Решимость и прощание. Но ведь если мы поговорим, то сможем хоть немного понять друг друга лучше. А ты и впрямь невероятно глупый человечишка. Салли! Даже от одной мысли о мире с людишками меня просто тошнит от омерзения. Ничтожная букашка! Продолжишь ли ты свои бредни, если я буду медленно рвать тебя на кусочки? Это же просто смешно! Салли! Эй, зайенька! Пожалуй, и ты сойдешь за противника. Подыграй мне немного, а то со скуки помру. Проклятье, подловили. Ого, еще живой? Это Они маска. Эта маска и есть его сущность. Вот оно что. Тогда Что? Эй, гад, зачем ты ему рассказал? Ну, пожалуйста, не ломай эту маску. когда он успел? Если убьешь его, то влетит потом мне. А ты ведь не из обычных Они. Как тебя называют? Пожалуй, немного удивлю тебя. Меня называют Сумираги. Так это ты, тот самый Сумираги. Ну, у тебя и вид. Давай поясню. Все эти убийства я... просто ненавижу. Очень странно слышать подобное от Они. Соглашусь. А ведь про тебя тоже можно такое сказать. С такой жестокостью нападаешь на других первым. Это совсем не присуще простым людям. Именно поэтому я так искал с тобой встречи. Салли! Лучники, готовьте огненные стрелы! Люди. И Они. И зверолюди. Я так хочу примирить их. Я выбрала это целью своего путешествия. А значит... я точно не стану умирать из-за ненависти! Твой глаз.
Отпусти! Салли, ты меня слышишь? Не бойся. В этот раз я в сознании. Я рада. Наконец-то ты осознала всю свою силу. Это то, о чем мне говорила фрау. Только опять по всему телу жара, и мысли начинают путаться. Держись, бой еще идет. Идет бой. Да, точно ведь. Что стало с твоим глазом? Они. Их двое. Это Они. Почему-то мне так хочется. Поубивать нас? Нет, не этого! Нет никакой нужды скрывать это. Для обладателей этой силы это естественное желание. Ты что знаешь о моей силе? Ты это что, используешь ее, ничего о ней не зная? Тогда я, пожалуй, продолжу свой рассказ. Они созданы из людской ненависти, а твоя сила является ее полной противоположностью. Полный? Да. Крайне опасная сила, способная уничтожить всех Они в мире. Вот что ты такое. Говоришь о всеобщем мире и понимании. Но это просто невозможно. Ведь одно твое существование — угроза для всего рода Они. И если ты впрямь хочешь примирить людей и Они, то возьми и убей себя. Сейчас же прекрати это! Салли, не верь ты всему, что он наговорил тебе. Это он наболтал от безысходности и страха перед твоей силой. Но у меня ведь и правда есть сила уничтожать Они. Это так. Ясно. Я поняла. Эй, древоподобный, волосатая! Ранее я Предложила мирные переговоры. Простите, но я передумала. приказ принцессы. Нет, это просто приказ. Если не хотите, чтобы я вас обоих поубивала, то взяли и смирились. Я хотел кое-что сказать тебе, как непримиримому врагу Они. И что же? Видишь ли, оба вида могли бы научиться жить вместе в мире. Чего? Ты правда нам угрожаешь? Именно. Я бы предпочла мирные переговоры. Только вот, странствия мне показали, что, к сожалению, многие вещи нельзя решить словами. Поэтому Что такое? Приказ принцессы. Добро пожаловать. Госпожа Винни, Я нашла цель своих странствий. Микота, я ненавижу эти предрассудки всей душой. Значит, будешь ходить по миру и проповедовать равенство видов? Нет, от этого не будет толка. Но я хочу хоть чуть-чуть улучшить ситуацию. Я сделаю это смыслом странствий. Я встала на этот путь. И раз у меня есть сила, я использую ее. Как же мне надоела эта твоя болтовня! Салли, Все в порядке, фрау. Я сама разберусь с этим. откуда такая уверенность? Предупреждаю, мои волосы крепче стальной проволоки. Как так? Мои волосы...
Это был смешок? Понравилось? Нет, не понравилось. Да ты не стесняйся. Я раньше тоже бродил по миру. Убивал и ел людишек. И наслаждался этим. У нас ничего общего. Думай, как хочешь. Теперь пришло время и мне поразвлечься. Устрою кровавую бойню. Но перед этим прикончу вон то маленькое недоразумение. Что-то она меня бесит. Старик, как так можно? Она же твой друг! Хоть мы и сородичи, но мы точно не друзья. Низ Шиони повержены лишь одним ударом. Ты была всего лишь инструментом. Я вообще-то средний Они. Если бы у меня был целый рог. Да плевал я на точный ранг. Как ни крути, ты же меня разбудила не своей силой. А значит, ты свое уже отслужила. И вместо того, чтобы позориться, лучше умри. Никчемное создание! Ясно. С тобой мне договориться не выйдет. И я поняла, зачем мне сила. Она дана для таких чудищ, как ты. Будь же ты проклята! Глаз с персиком! Мерзкая очистительница! Салли! Я без сил. Правда. Верно, Салли. Ты просто молодец. Сейчас ты защитила и нас, и весь лес. Именно. Если бы не ты, мы бы все тут померли. Спасибо. Эй, эльфы! А ну тоже благодарите ее как следует. Он прав. Ты спасла нас от верной гибели. Человеческая девушка. Покорнейше благодарю тебя от лица эльфов. А пафос это сколько нагнал? Это ты слишком неотесанный. Да ладно, не надо меня благодарить. Просто не ссорьтесь. Винни, Что? я устала до смерти. Я отдохну. Да, конечно. Ты молодец. Хоторн, что-то не так? Волосатая Они куда-то делась. Эй, еще выпивки мне! Привет. Сумираги, ты оказался ближе, чем я ожидала. Ну да. Спасибо, что так быстро пришла с докладом. Ну что, как прошла ваша битва с Джуки? Она как-то повлияла на того человека? Как знала. Тем, кто подослал Хацуки, чтобы пробудить Джуки, очевидно, был ты. Сумираги, чего ты добиваешься? Мэйки, что стало с человеком? А ну живо рассказывай! Хочу знать все в подробностях. Об остальном поговорим позднее. Почему он так одержим ею? Мэйки, Знаешь, после того, как мы встретили Хацуки, тогда понятно. Значит, не зря мы пробуждали Джуки. Хорошо вышло. Ну что, Мэйки, на чем мы там с тобой остановились? ну, ты сначала скажи.
Что это за штука, похожая на голову самынки? Я не какая-то штука, это я и есть. Это дело рук охотника на Они. Отвлекся я, врасплох взяли. Охотник на Они? Ну да. Тебе же от него тоже досталось. Сумираги. И как тебе удалось выжить? Скажем, мне удалось с ним договориться. Вроде. С охотником-то? Да как? О чем же вы говорили? О возможностях человека, за которым ты наблюдаешь. Салли. Я удивлен, Ты о чем? чтобы ты поверил Они, причем еще настолько скользкому и подозрительному. Знаешь что, нельзя доверять тому, кто тебе вечно так улыбается. Вообще-то, это и к тебе относится. А кто сказал, что я поверил этому Они? Зато я верю Салли. Это еще как. Ох, все-таки я уснула. Все тело ломит. О, добро пожаловать. Утречка, Берет. Можно мне сока? Да, Привет. Ты проспала целый день. Можно понять. Как твое самочувствие? Ящеролюд. Человек. И эльф. Сидят и болтают за одним столом. Болтают? Они дорогу через лес, да что за пределами объясняют. Для человека ты быстро схватываешь. Намного быстрее, чем эти ящероголовые. А? Ты что там сказал, ушастый? Ты кроме леса своего вообще ничего и не знаешь. Это ваш брат ничего дальше своего клочка земли не видел. Они еще ссорятся. Однако неприязнь, что была раньше, почти исчезла. Пожалуй, что именно этого я и пыталась добиться. Запомни то, что ты сейчас видишь и чувствуешь. Винни? Я думаю, это придаст тебе сил продолжать свое путешествие. Ну что, все запомнила? А то они со своей болтовней у меня уже в печенках сидят. Ты что творишь, ведьма? спасибо за ожидание. Спасибо. Берет, в этом фартуке ты такой очаровашка. Эй, куда? Салли! Останови ее! Хоторна поджарили? Сыроватым вышел. Ну что, Салли, что думаешь делать дальше? Я продолжу свой путь. Да, это я знаю. Но ты же не прямо сейчас уходишь. Ты же знаешь, что эльфы и ящеры ждут тебя в гости. Еще и обучение магии. Так что? Нет. Пора. Мне нужно выдвигаться сегодня. Почему? Что-то ты рано? Мгм. Я тут подумала, что мне не следует подолгу задерживаться в одном месте. Куда ни пойду, меня везде преследует Они. Куроподобного, я думаю, встретила случайно. Как и Кэрот с моржеподобным в том городе. Но тот, на ком была маска, другое дело. И волосатая, и древоподобный, которого она пробудила. Они точно не были случайностью. Я думаю, что кто-то знает о моей силе, и они так испытывают меня. Не могу отогнать эту мысль. В таком случае тебе безопаснее остаться. Угу. Но я все равно пойду. Я не хочу доставлять неприятности ни тебе, ни эльфам с ящерами. А так как у меня есть эта сила, я и сама по себе справлюсь. Как это сама? С чего ты взяла, что ты пойдешь одна? Я же уже сказала, что моим попутчикам придется сражаться с Они. Еще и эта сила непонятная у меня. Не решай за нас. Нас этим не напугать. А если задумаешь убежать одна, то мы побежим вдогонку. Мы вместе с Салли. Вот именно.
Не сомневайся в нас. Мы же товарищи. Спасибо. А ты как, Кэрот? Пожалуй, присоединюсь. Кэрот, спасибо. Какие хорошие товарищи. Ты береги их. Винни, хочешь с нами? Звучит заманчиво, но мое место здесь. Мой бар будет всегда открыт для вас. Так что заглядывайте. Конечно, заглянем. Ну что, все уже собрались? Да. И я. Что ж, Командир, осторожнее там. Бэрет даже не попросился с нами. Да, боец из него неважный. Ну что, народ, пора в путь! Есть. Берегите себя. До встречи! Ну ты меня и напугала. Какой вампир? Это что, шутка? Нет, очень похоже на правду. Меня об этом стражник на границе предупредил. Будьте осторожны. Тут поговаривают, что в соседнем городе вампир какой-то завелся. За неделю там нашли несколько иссушенных тел. Из них будто бы всю кровь до капли высосали. И вот что у них было общего. 2 отметины на шее, будто следы чьих-то клыков. Гляньте, город. Может быть, не пойдем в город и заночуем тут, на природе? Тебе ничего не грозит. Успокойся. Эта штука нападает только на молоденьких красавиц. На тебя он даже... Ой, яй-яй! Повезло, город выглядит оживленным. Нам бы ночлег найти для начала. Ты прав. Это что, зверолюд? Мерзость какая. Надо стражникам доложить. Вот уроды! Лучше оставить их. В этих краях полулюдям не рады. И они этого не скрывают. Тогда идемте. Почему бы нам не проучить их? Салли, используй силу, накажи их. Не могу. Моя сила, как мне кажется, на людей не действует. Не может использовать на людей. Он, значит, убивает, а сородичей отказывается. Это нечестно. Салли, я думала, ты отличаешься от других людей. Кэрот? О, вот и гостиница. И правда. Наконец-то можно и отдохнуть. Да, только, судя по реакции тех прохожих, с получеловеком туда вход заказан. Ну, может, ты сможешь убедить их, как и остальных? Мы ведь уже пересекли границу. Здесь мой титул ничего не значит. Не хотелось такое предлагать, но, видимо, фрау придется как-то тайком пробраться внутрь. Что за глупости? Почему эта фрау должна тайком пробираться? Но фрау не против. Серьезно? Ты не против? Нет. Вы получаете комнату, фрау за покупками. Нельзя ее одну отпускать. Я тоже пойду с ней. Спасибо тебе, Кэрот.
Сопленников и пальцем не тронет. Зато как легко она согласилась с участью своих спутников. Салли, И что ты хотела купить тут? Шапочка. Эти вот нужно прятать. Морковка. Чего? Ого, шапочка? Как же сильно ты морковку любишь. Слышь, недочеловек, ты чего свои мерзкие глазенки на мой товар вылупила? Давай, покупай, что хотела, да проваливай. Беру. Что, даже деньги есть? Есть. Дай сюда. Что за чувство такое? Вот сдача. Что, уронила? Вот и собирай. Ходят тут всякие. Неужели мы в комнате? нужно дождаться, пока они вернутся, а потом и отдохнуть можно. Думаешь, они уже рядом? Да придут они, рано или поздно. Я не столько за Фрау, сколько за Кэрот беспокоюсь. За Кэрот? Кэрот же бывшая Они. Она хладнокровная. Да и сражаться ей не привыкать. Только думаю, что с людской злобой она еще не знакома. Людской злобой? Она очень привязана к Фрау. Если она увидит все то, что Фрау постоянно приходится от них терпеть, то... Пожалуй, схожу за ними. Да за что в этом городе к тебе так относятся? Что с ними не так? Не в этом городе. Люди везде так. То есть люди постоянно над тобой так издеваются? Ага. А почему ты не борешься? Привыкла. Фрау привыкла. Бороться теперь не может. Только люди, как Салли, делают жизнь немного лучше. Салли? Салли? Кэрот? Я тоже думала, что Салли отличается от остальных людей. Только чуть дошло до дела, она приняла их сторону. И это ужасающая сила. Она защищает тебя, Фрау и всех. Это сила! Убила Сета. Ты так привязана к Салли, что уже не замечаешь этого. Насколько опасна Салли? Слыхала? В городе зверолюд. Какой кошмар. Надеюсь, он скоро уберется отсюда. Грязные мерзкие людишки. Ах, была бы у меня моя сила. Размазала бы всех вокруг. То вампир, то это. Чудовищ сюда так и тянет. Вампира, значит? Эту силу ни с чем не спутать. Он поможет. Я попрошу его поубивать всех людишек в этом гадком городе. И где же мне их искать? Мадемуазель, свежайший товар к ужину. Это существо мы купили у странствующего торговца. Отведаем его вместе. Ух ты! Как забавненько он дрыгается! Мадемуазель, вам нехорошо? Детская травма. Мой глаз. С чего бы? «100 лет, 100 зим». Кьюкетски. Мэки,
Давненько я наших не видел. Я хотела попросить тебя кое о чем, как сородича. Не в службу, а в дружбу уничтожь всех людишек в этом городе. Ты чего это? Раз тебе надо, сама и делай. Я бы с удовольствием, только к силушке доступа нет. А где твой Рок? Она убила Сета и разнесла Джуки с одного удара? Звучит немыслимо. Я устал влачить существование, просто пытаясь убить время. Хороший бой немного разнообразит мою пресную жизнь. Этот твой человек, Салли. Какой же он на вкус? Нет, я же прошу тебя убить только мерзких горожан. Разве не просто всех людей в городе? Я надеюсь, что ты не имела в виду убей всех людей, кроме моих спутников, так? Салли опасна для нашего рода, поэтому ее нужно убить первой. И если ты все еще Они, то должна это понимать. Можно не говорить. Фрау, А, тот самый получеловек? как ты нас... Искала. Твои ноги. Кэррот, иди с фрау. Заэлют, извини за грубость, но у меня есть дело поважнее. Надо найти да убить этого человека, Салли. О, фрау, к тебе дело теперь. А, разве? Медленный. Слабая. Это твой лучший удар? Он рядом. Я чую его. Ты стала неплохой разминкой. Довольно приятное начало. Не переживай, я убью тебя быстро и безболезненно. Сила Они в его рогах. А у Кьюкицки рога же! Кьюкицки, остановись! Заряд. Фрау. Салли. А, ты сама ко мне пришла? Так даже быстрее будет. Салли, да? Для человека она, конечно, быстра, но даже с такой скоростью она слабее той зверолюдки. Как так? Почему обычный удар голой рукой такой болезненный? Это не просто сила, но и не магия. Тогда что это? Меня зовут Кьюкицки. Кровавый Они. Пью кровь и управляю ей. И что? На мне не царапинки. Что за... Мне как-то сказали, что на мое тело не действует сила Они. Вместе с этим я не питаю ненависти к Они. Но вот ты сейчас стал исключением. Говорю ж, бесполезно. Да, на твое тело она не действует. Но вот твоя одежда – дело другое. Что это такое? Это тончайшие нити из крови, которые привязывают одежду к земле. Уж не знаю, какой силой ты обладаешь, но я разберусь, как мне с ней совладать.
Говоришь, устойчиво к магионе, да? Вот мы и проверим, как ты сможешь пережить взрыв моего заряда. Это еще что такое, Мэки? Карат, Ты что, сейчас пыталась спасти этого человека? это другое! Я люто ненавижу весь людской род! Ну тогда... Но мы с Салли одна команда! Поэтому я не дам ее убить! Теперь мне все ясно. Значит, ты такая же. Кьюкицки. Тогда я вам помогу. Встретиться на том свете. Прошу вас следовать в направлении света. Заявление принимают там. Атло. Фрау? Эй, вообще-то здесь рай. Ты опять умерла? Прости. Это уже второй раз за год. В этот раз почему? Разорвала пополам. Слушай-ка, может, уже останешься? Спутники там ждут. Ну, как обычно, не перерождение, а оживление. А еще немного силы нужно. Ты что? Нельзя. Ты что, забыла, что у тебя тело из плоти? Оно же не удержит душу. Ну и пускай. Для него хватит одного удара. Ну что поделаешь. Тогда приготовься. Закрывай глаза. Спасибо, Атла. Карат, беги скорее! Ни за что! Если уж умру, то ради тебя и Фрау! Не глупи! Фрау! Это что за вид? А я-то думаю, что за странный привкус был. А ты ведь совсем не зверолюд, получается. Назови себя, чудовище. Оно так легко отразило мою атаку. Куда? Убить меня одним ударом? Я все. Путы спали. Я даже капли крови двинуть не могу. Вот как. Значит, я действительно умираю. Ты так долго ждала меня. Извини. Мэки, Что? говоришь, вы с Салли одна команда? Значит, ты предала Ротоне? Я ведь только... Я тебя не осуждаю. Ведь я тоже так поступил. Кольцо? Оно что, обручальное? Мои рога — это клыки. Поэтому я мог без труда прятаться и жить среди людей. Я притворялся человеком и ради забавы жил среди них.
пока не встретил ту женщину. Я был очарован. С ней я был на 7-м небе от счастья. Я был настолько счастлив, что напрочь забыл о своей истинной природе. А все, что произошло после этого... было словно в тумане. Инстинкт Они взял верх над чувствами и разумом. Мэки, ты можешь сетовать на потерю своего рога, но вместе с ним наверняка утратила инстинкт Они. Как же я тебе из-за этого завидую. Я бы лучше расстался с рогами, чем потерять то, что Кьюкицки! Ну вот и пришел мой час. Уходите. Солнце вот-вот взойдет. Замешкайтесь и не сможете ее унести незамеченными. Ты... Ну же. Салли. Керат. Долгой жизни. О. Отель. О, проснулась. Отло. Фрау опять умерла? Милия и Кэрот. Ты не умерла. Мы в мире живых. После нашей встречи я смотрю за тобой. После той битвы ты потеряла сознание, и друзья принесли тебя сюда отдыхать. Девушки вместе ушли в город. Хотели купить тебе морковки. Мечник караулит у двери, чтобы сюда никто не вошел. Ну а я пробралась через окно. Они неплохие ребята. Увидев тебя в этой форме, они удивились, но без неприязни. Рада слышать. Но в мире живых в таком виде ходить не следует. Пожалуй, я заберу назад у тебя эту силу. Будь добра. Ну, закрывай глаза. Атла. Спасибо. Не за что. Мы же были товарищами. Не были. Все еще товарищи. Прекрати. Я и так очень скучаю. Фрау, уже очнулась? Голоса мне что, послышались? Видимо, показалось. Вот это да. Уже вернулась к прежнему облику. Морковь, морковь, морковочка. Салли, а нам точно для фрау нужно искать не лекарство, а морковку? Да это первое, что идет на ум. Но в тот раз, когда фрау сражалась с моржеподобным Они, она выздоровела, просто подкрепившись морковкой. Моржеподобным. Салли, я давно хочу тебя спросить кое о чем. Это ведь ты тогда убила Сета? Верно. Рулейт – место, которое может будоражить твои мозги, приоткрыть завесу тайны, конца интересной к тебе истории многих аниме и манг. Каталог Рулейт позволит погрузиться тебе в множество разнообразных вселенных, более 35 тысяч рассказов на любой вкус уже ждут тебя. А если ты ждешь альтернативного развития событий, найди фанфик или напиши свой, придумай личный мир и реализуйся как автор на Рулейт. Ссылка в описании. Это я убила его.
Но извиняться я не собираюсь. Как и в битве с древоподобным Они, я была вынуждена применить свою силу. Эй, мадемуазели! Идите-ка ругаться в другое место. Эдак вы мне всех покупателей распугаете. Ой, вы уж простите. Тьфу ты. Это он. Опана. А ты, кажется, вчера заходила. Кэрот, вы знакомы? Нет. Что, сегодня без той зверолюдки? Да, этих тварей не каждый день увидишь. Наводиться с этими недолюдьми не стоит. Внешне они и правда очень на нас похожи. Но зато внутри настоящие звери. Да, их даже на мясо не пустишь. Хуже скота. Одним словом, держитесь от них подальше. Ты только что издевался над моей подругой. А я такое не прощаю. Это же... Эй, слушай, О, ты ангел? ты ведь уже умер. Тебе здесь не место. Давай провожу тебя на тот свет. Да я и не против. Только дай мне минутку. Что? Недочеловек, товарищ? Ты что, совсем сбрендила? И чего это ты так уставилась? Стрёмные вы какие-то. А ну пошли прочь отсюда. Пойдем. Тьфу. Я была вынуждена использовать свою силу. Вступила в бой с Джуки, чтобы спасти Хацуки, пока он ее не убил. А теперь вступилась за фрау. Теперь ясно. Значит, вот какая Салли на самом деле. Ты чего разулыбалась? Да так, просто так. Ты того мужика правильно проучила. Не говори так. Я ведь немного жалею об этом. Да нет, надо было его вообще прибить насмерть. Вот я бы его... Что не так? Я же в конце концов Они. Мне ничего не стоит убить человека. Да-да. Салли, ты что, правда думаешь, что такой человек сможет принять фрау, если ему просто хорошенько врезать? Поэтому я и сказала, что сожалею об этом. Надо было сдержаться. Но есть и плюс. Из-за того, что я ему врезала, я смогла увидеть твою улыбку. Может, оно того и стоило. Ведь ты рассердилась и улыбалась сейчас из-за фрау, так ведь? Хоть ты и строишь из себя злого Они, но фрау ты искренне считаешь своей подругой. Ну, скорее идем за морковкой. Сердце у меня все еще демона. Но сама я сейчас уже не Они, но еще и не человек. Я это я. Я просто Кэрот. И сейчас, наверное, этого достаточно. Так ведь тоже можно. Что говоришь? Так, мысли вслух. Ой, а то тело, которое сжигают, твое, что ли? Да. Похоже, кто-то увидел, как я нападаю на девушек. Неужели так интересно смотреть, как тебя сжигают? Я в этом теле прожил 300 лет. Так я хочу с ним проститься. Надеюсь, что ты переродишься не Они. Человеком, что ли? Глядя на их безумную радость от пылающего трупа, не считаю это прогрессом. Не стриги всех под одну гребенку. Да, ты права. Бывает исключения. Кстати, ангел, Атла, сейчас это может и не имеет значения. Меня убил Заэлют. Вернее, нечто, принявшее облик получеловека. Нет, это был не Заэлют. Это было существо не от мира сего.
Если уж сравнивать, то больше оно было похоже на Они. Что вообще такое создание делает в мире людей? Это то, чего она хочет. Так ты ее знаешь? Тогда скажи мне, что это? Похоже, что мне пора. Теперь меня тут ничего не держит. Забирай меня, ангел. Говорю же, я Атла. Давай, закрывай глаза и не двигайся. Да. Не стань такой, как я, Кэрот. Кэрот, Я просто засмотрелась. Я гляжу, ты вернула свой облик. Фрау, разреши спросить, кто ты на самом деле? Но если не хочешь, не говори. Фрау, ты же нам все равно подруга, да? подруга. Вот и хорошо. Большего и не надо. Мне, конечно, любопытно, но я, пожалуй, смирюсь. Кажется, Кэрот чуть-чуть изменилась. Хоть и немного обидно, что она украла мои слова. Эй, фрау, тебе уже лучше? Идти сможешь? Эй, послушай, придержи своих коней. Она же только что пришла в себя. Дай ты ей хоть денек отдохнуть, а? Видимо, не выйдет. Это почему? Потому что Салли сегодня утром врезала одному горожанину прямо у всех на глазах. Скорее всего, ее уже ищет городская стража. Что? Ты чем вообще думала? А ты чего хотел? Нечего было гадости говорить. Так что я почти не виновата. Тогда ясно. Пускай тюрьма тебе мозги вправит. Нет! Не хочу в тюрьму! За что Салли его ударила? Так было нужно. Кэрот, скажи и ты хоть слово. Тот горожанин получил по заслугам. Да, фрау? Точно. И ты, фрау? И почему ты вечно выбираешь такие тропинки? Это самый короткий путь до города. Мог бы хоть раз и по главной дороге пойти. Может, тогда бы за нами бандит не увязался. Ты тоже заметил. Судя по шагам, он один. Я его прикончу. Мигом! Монашка? Эй, девочка, Говорящая собака? почему ты так боишься? Мы же тебя не съедим? А вдруг вы меня в своем котелке хотите сварить? Что за глупости? Хочешь есть, так поторопись. Большое спасибо. Вы извините, но мне совсем нечем вам отплатить за еду. Не переживай. Мы тогда тебя сильно напугали. Прими это как извинение. Вкуснотища! А как святая сестра оказалась одна высоко в горах? Я выгляжу как монахиня? Ну да. Кажется, я почему-то потеряла память. И кроме своего имени ничего не помню. Ты можешь нам сказать его? Да, меня зовут Милия. Микота. Меня зовут Кибицу Микота. Так я и знал. Ты ее убьешь? Конечно, убью. Она же Они.
Какой Они? Открой глаза. Перед тобой же просто девочка, потерявшая память. Эй, пес, почему ты ее защищаешь? Ты что, решил встать на сторону Они? Ты на кого это меч поднял, щенок? Я не принимал ни сторону Они, ни тем более твою. Я на стороне Кибицу Микото! И если ты уж принял это имя, тогда не смей же его позорить, щенок! Мы прибудем в следующий город к утру. До тех пор я позволю ей остаться. Что с ней будет потом, уже не мое дело. Хорошо. И еще. Сожалею, что поднял на тебя свой клинок. Прости меня. Да ладно, с кем не бывает. Ты не ранена? Как же сложно сражаться, чтобы защитить кого-то. Извините за беспокойство. А ты что думаешь, пес? Меньше их не стало. Штук 10 или 20 все еще вокруг нас бродят. Почему тут так много демонов? Это не демоны, хоть и похожи на них. Это Они. Они? Да, это низший вид. Звероподобный Они. По рогам можно отличить. Они могут принимать самые причудливые формы. Некоторые живут в деревьях или масках. Древоподобные? Что-то случилось? Нет. Просто я, кажется, начинаю припоминать. Город должен быть уже совсем близко. Город. А мне-то что в городе делать? Ты можешь примкнуть к местной церкви. Точно. Я ведь все же монашка. Если зайду в церковь, может и память вернется. Теперь все ясно. Значит, теперь пристаешь к путешественникам, чтобы выжить? Как же это жалко. О, кто вы? Средний Они, без имени. Хацуки, я здесь по приказу поймать тебя. Хацуки? Это вы про меня? Простите, уважаемый Они. Чего тебе, человек? Это святая сестра. Недавно потеряла память. Вы уж будьте с ней повежливее. Память потеряла? Повергнутая человеком и предавшая Джуки, еще от себя убегаешь? Мне сказали тебя доставить, но не сказали, живой или мертвый. Джуки. Чем себя так позорить? Уж лучше прими смерть, презренная тварь! Такова моя воля. Человек? Я вспомнила. Точно. Меня зовут Хацки. И я Они. Ах ты безымянное ничтожество! Да как ты смеешь? Я хотел пополам тебя разрубить, но ты пока еще крепка. Неплохой удар для жалкого среднего Они. У тебя и рог, и дух сломлены, но гонора, гляжу, не занимать. Госпожа Хацуки. Вот черт! Терпеть такое от жалкого безымянного Они. Проклятие! Эй, извини, просто надоело. Я с радостью помогу беззащитной монашке. Но твоя память вернулась, и ты самый обычный Они. Я прошу вас, бейтесь насмерть, а мне останется лишь прикончить победителя. Занятный человек. Что скажешь перед смертью? Я еще могу управлять волосами.
Даже если я убью этого среднего Они, меня прикончит он. Я это что же? И правда умру? Эй! Кибицу Микото! Смотри! У меня больше нет рога! Теперь мне и волосинкой не двинуть. Какой же из меня теперь Они? Я простая монашка. Так что вступись за меня и защити! Вот блин. Кровь. Слишком ее много. И в глазах темнеет. Вот незадача. Видимо, я умру еще до того, как они закончат поединок. Эх, как неохота умирать. Я все вспомнила. Поэтому даже без рога, даже завися от людей, жить все равно хочется. Я хочу выжить, чтобы вновь ее увидеть. Ту, что сломала мой дух. И ее глаз. Посмотреть на нее в ответ. Прямо в ее глаз. И высказать все, что я о ней думаю. Поэтому прошу, Микото, спаси меня! Так ты уже спасена. Где это я? В городской гостинице. В городе? Так ты что, убила его? Нет. Ох, я бы с удовольствием. Но нужно было поскорее остановить кровопотерю. Пришлось его отпустить. Он мгновенно понял, что он мне не ровня, и сбежал. Для безымянного весьма сообразительный. Микото, спасибо тебе за спасение. Всегда пожалуйста. И что дальше думаешь? Мне некуда пойти. Поэтому пока побуду с тобой. Вот так вопиющая самоуверенность. Ну да ладно. Будет обидно, если ты где-нибудь помрешь сразу после спасения. Отлично, по рукам! На всякий напомню, меня зовут Милия. Будем знакомы, подруга. Не называй меня подругой. Не стесняйся, будет весело. Приятное путешествие двух девушек. Видимо, мне стоит прояснить. Я так-то мужчина. Да ладно меня разыгрывать. С таким-то лицом и голосом. Аут! Победитель Хоторн Гратор! Ей, Хоторн так держать. Салли и перепутье. Видали, как я его отделал? Но повезло, что против тебя хиляк был. Эй, что за слова? Ну и ладно. Вот выиграю турнир единоборств Баркенда и заберу себе целый мешок денег. Ну, удачи. Сообщи там, как выиграешь. А поддержать? А ничего, что мы не остались смотреть? Смотреть на такое скука смертная. Соглашусь. А зачем Хоторн вообще зарегистрировался? Ради денег, конечно же. Главный приз аж 300 золотых. Не деньги. Из-за храброго сердца. Храброго сердца? Что это такое? Хотеть стать сильнее. Хотеть быть сильнее. Хотеть защищать. Вот такого сердца. Думаешь, из-за этого? Ага. Человеческое сердце – сплошная загадка. Когда я была Они, я считала людей чем-то вроде букашек, вредителями. Я и не думала, что у них есть сердце. Зато теперь... Ты понимаешь, что у них есть чувства?
Понемногу, да. Приятно это слышать. Даже кажется, что они и люди когда-нибудь смогут жить в мире. А? Кэррот, фрау! Извините, я на минутку. Уж извините! Микота! Я так и знала, что это ты. Салли, давненько не виделись. Ты уж извини. У меня хватило денег только на стакан воды. Да ладно тебе. Я сейчас вроде как на мели. Наелась до отвала. Вкуснотища. Наконец-то наелась. Я рада это слышать. Тут наши пути расходятся. Что ж, прощай. Что? Как так? Ты как со мной обращаешься, дикарь? Дикарь? Если я буду платить за тебя, то сам скоро с голоду помру. Значит, все дело в деньгах? Что для тебя важнее, я или деньги? Деньги. Чудовище! Если хочешь остаться со мной, тебе придется самой платить за свою еду. Ну не могу же я просто взять и устроиться на работу. Турнир единоборств Баркенда? Главный приз? 300 золотых? Да, сейчас у меня в кошельке не гроша. Но это скоро изменится. Ты участвуешь в турнире? Микота, ты в нем запросто выиграешь. Нет, вместо меня участвует виновник моих финансовых проблем. Получай! Аут! Победитель — сестра Милия. Серьезно? Но я же хотела ему голову снести. Без демонической силы я такая слабачка. Я молю вас о пощаде. Мне не удалось спасти Хацуки. А, насчет этого ты не виноват. Не повезло с противником. Противником? То есть вы все видели? Ну, естественно. Ты же знаешь мою страсть к наблюдениям. Конечно, я все видел. Включая то, как ты убежал с поля боя, испугавшись лишь одного его взгляда. Да ведь я... Эй, ты там! На ручки, скорее! А ребенок тут откуда? Эй ты! А ну прояви уважение к хозяйке! Жалкий средний они! Знай свое место! Синий, помолчи! Но ведь... Ой, извините, забыл вас представить. Вон там на земле валяется Саменки. Девочка, что позади тебя, его хозяйка Кишин. Само божество масок. Джуселина, божество масок. Кишин. Прошу простить меня, госпожа. Не признал. Да забудь! На ручки, покатай меня! Это же... Круг призыва? Именно он. Отлично сделан. Желтый, молодчина. Да. Но что они хотят сделать в моей крепости? Просто небольшое собрание. Сотни демонов. Собрание сотни? Да ведь это же общее собрание Они со всех концов света. Внимание! Благодарю всех собравшихся здесь. Давайте же начнем 672-е собрание Сотни демонов. Прошу обратить ваше внимание
на то, что изображено на данной карте. Красным обозначены территории континента, раньше принадлежавшие демонам. И вот что от них осталось. Не может быть, как это так? Но это правда. Да и собралось нас сегодня меньше. Это все дело рук Момотаро. А, это его рук дело, дедуль. Да, именно из-за этого мы все здесь сегодня собрались. Из-за Момотаро. Момотаро? Так вот кто он такой. Сумираги, что это за Момотаро такие? Насколько велика их армия, что они могут нас одолеть? Армия? Нет. Момотаро – прозвище единственного человека. Чтобы один человек смог сам победить столько они? Сумираги, что за бред ты нам втираешь? Никакой это не бред. Он уничтожил мою армию и убил Моки. Сила Момотаро превосходит силу любой нашей армии. Подтверждаю. И кроме Моки, он также убил Иссета. Из недавних потерь Джуки, как и Кьюкицки, пали в схватке с ним. Дела обстоят намного хуже, чем вы можете себе представить. Если мы сейчас ничего не предпримем, то Момотаро навсегда сотрет наш вид с лица земли. Довольно! Тодороки, высший Они. Сумираги, ты чего сейчас добиваешься? Что ты имеешь в виду? Допустим, я верю, что Момотаро существует. Только зачем ты сеешь среди нас эту панику? Почему не призываешь объединиться и убить этого Момотаро вместе? А он прав. Если мы нападем все разом... Эх ты, глупыш. Как же я не хотел показывать вам этот ужас. Но узрите. Бесславный конец Саменки. Само божество масок создало его и наделило огромной силой. Его убили одним ударом. Некоторых врагов невозможно одолеть каким-то численным превосходством, милый Тодороки. И как нам тогда быть? Сражаться не на жизнь, а на смерть. Вот что значит быть Они. Мэки. Кажется, припоминаю, что ты был влюблен в Мэки, да? Какая жалость. Только вот Они с таким именем больше нет. Ты что такое говоришь? Ее тоже уничтожил этот Момотаро. Ты все врешь. Нет, это правда. Все высшие Они сейчас здесь, но ее, как видишь, тут нет. Не хотел я рассказывать о том, что произошло с Саменки и с нею. Но говорят, что с Мэки он расправился с особой жестокостью. Он выколол ей правый глаз, а также отрезал ей рог. Он одновременно лишил ее и силы, и чести. Кошмар. Он ответит. Момотаро. Я убью его. Я самолично отомщу за то, что он сделал с Мэки. Тогда на этом и завершим собрание сотни. Давайте же вместе пожелаем удачи нашему Тодороки. Сумираги! Слушай, ты великолепно помог донести серьезность ситуации до остальных. Гордись собой. Ты меня унизил. И ты ответишь за это. Эх, Синий. О, Создатель, прошу сейчас же починить мое тело. Ты уж извини. Создатель, прошу, подожди. Сумираги! Да.
А ты хотел бы жить в мире с людьми и этими Момотаро? Да, хотел бы. Думаешь, получится? Давным-давно один мой друг любил человека, причем взаимно. Поэтому я не считаю это невозможным, как минимум. Любил человека? Любила. Любил, да? Но к тебе, милая Джусселина, это слово совсем неприменимо. Это почему? Желтый, ко мне! Есть. Сумираги, держи меня в курсе дела. Я не против тебе помочь. Это большая честь для меня, о божество масок. Ага, пока. Господин Сумираги, Чего хотел, средненький? да так. Я пока в этом не уверен. Но не думаю, что он играет в интересах любой из сторон. У меня такое чувство, что он преследует какие-то свои цели. Эй, ты там! На ручки! Откуда тут эта девочка? Давай же, бери меня на ручки! Госпожа, вы что, потерялись? Не потерялась я, ищу кое-кого. Ищете? Я ищу Сумираги. Сумираги? Кого-то по имени Сумираги? Я этот город пока что плохо знаю. Но, видимо, придется помочь. Я попробую вам помочь. Идемте со мной. Меня звать Хоторн. А вас как зовут? Джусселина. Джусселина? Божество масок Джусселина. Божество масок? Ага, я очень крутая. Чего молчишь? А, ты что, влюбился в меня? Это любовь? Какая любовь? Я, конечно, польщен, но я путешествую. Так что нет, спасибо. Что? Ну, если так, тогда давай дружить. А ну, становись моим другом. Я своим друзьям даю все, что они пожелают. Например, бессмертие или несметные богатства. Я настолько крутая, что могу дать тебе что угодно. Балда. Ай! Друзья не для этого. Я не знаю, чем уж ты такая крутая. Да и плевать мне. Просто запомни, дружба строится на взаимном доверии. Ее нельзя купить подарками. Ясно? Ты что, меня отчитал? Нет, я еще даже не пытался. Какой же ты занятный. Что-то не так? Нет. Так вот ты где, Джусселина. О, Сумираги! Глупышка. Может, скажешь мне, как здесь оказалось? Сумираги, ты же сам сказал попытаться подружиться с людишками. Вот я и пришла на них поглядеть. Вот как. Это ты ее сюда привел? Ну, скорее она меня. Меня зовут Хоторн. А ты часом не Сумираги? Он самый. Как видишь, я пастор. Можно сказать, я опекун Джусселина. А ты воин? А, да. Значит, ты участвуешь в сегодняшнем турнире? Ага. Тогда, Джусселина, может, ты отблагодаришь его тем, что поболеешь за него? Поболею? Громко-громко поддержишь от всего сердца. Было бы здорово. Лучше не придумать. Так и сделаю. Ладно, мне пора. Пока, Хоторн! Хоторн Гратор. Командир королевской армии бывшего королевства Римдарл.
которое было уничтожено никем иным, как... Вы друг друга не обижаете? Так, я их всех одолею, Микота. Мне тоже пора. Ты будешь болеть за меня? Нет, мне нужно в другое место. Блин, ну как так-то? Я не смогу тебя лично поддержать. Но я помолюсь за твою удачу. Ну, спасибочки. Ты уж давай доберись до финала. Госпожа 3 сотни золотых. Это еще что за имя? Хоторн Гротор, шаг вперед! Так, Хоторн! Я пришла поболеть за тебя! Я не знаю, конечно, в чем, но вперед! и правда ведь пришла. Тогда покажу ей, на что я способен. Начали! Ого, как громко. Понимаю вас. Я тоже совсем не выношу такого шума. А вы кто? Вот мы и встретились, милая Салли. Меня зовут Сумираги. Я пришел помочь тебе. Помочь мне? Как и ты, я хочу мира между людьми и Они. Мирное сосуществование. Откуда ты это знаешь? Сумираги! О, и Микота здесь. 100 лет, 100 зим. Вы знакомы? Салли, отойди от него. Он наш враг. Наш враг? Он Они. Высший Они. Причем из верхушки. Вот помог. Все это звучит куда убедительнее из уст самого убийцы демонов. Он абсолютно прав, милая Салли. Я и правда высший Они, наделенный большим могуществом и влиянием. Поэтому предлагаю сделку. Если бы кто-то с такими глазами и силой пожал со мной руки, мы бы смогли воплотить идею сосуществования. Что за бред? Я этого никогда не допущу. Подавить свою ненависть? Я поклялся стереть рот Они с лица земли. Я должен убить их всех! Видишь ли, я уже предлагал эту сделку, и Микота. Его реакцию ты видишь. Микота, откуда столько злости? Салли, откажи Сумираги. Заключи союз со мной. Давай истребим всех Они на земле. Минуточку. Это еще что такое? И кого из них мне выбрать? А кому отказать? С Микото нам совсем не по пути. А Соня, напротив, цели сходятся. Кого не выберу, все равно пожалею. Поэтому, пожалуй, выберу того, кто мне нравится. Хоть твои цели мне не по душе, Микота, я все равно хочу пойти. Вместе с тобой. Ты что? Нельзя было выбирать меня. Микота? Постой! Догоняй теперь.
Ты ведь его выбрала? Тебе следует побольше о нем разузнать. Спасибо вам, Сумираги. Потрясающая девушка. Микота, подожди, Микота! Напарник и напарник. Прости меня. Это я сильно сглупил. Я ведь знаю о твоих идеалах. Нельзя было так. В присутствии Они я просто теряю голову. Но ведь я и до этого хотела пойти с тобой, правда? А помнишь тот пример, что я приводил тебе? Про ненависть мальчика к полулюдям за убитых родителей? Как я их ненавижу. И эта ненависть никак не утихает. Вот я и убиваю. Но скольких бы я ни убил, легче не становится. Я ненавижу это. И вновь убиваю. Это замкнутый круг. Я уже даже перестал различать их. Убиваю всех без разбора. Только меня это не тревожит. А если я, как миротворец между видами, стану защищать их от тебя? Что ты тогда сделаешь? Микота? Что это? Там чудовище! Это же они! Мой глаз. Это место кишит человечешками. Прикажете всех поубивать? Не стоит гнаться за мелкой сошкой. Пусть бегут. Есть. Прикажете искать сверху? Да, приступай. Шинки, присмотри пока. Есть. Я слышал, что наш враг сильнее самого Сумираги. Будь начеку, Тодороки. И ты тоже, Басу. Тодороки, что будем делать с Доминки? Просто положи ее где-нибудь. А ничего, что мы ее так оставим? Пока она здесь спит, ей никто не сможет причинить никакого вреда. И то верно. Если поднимем шумиху, Момотаро точно объявится. Давай разделимся да приступим к делу. Есть. Эй, ты это слышал? Да, было похоже на какой-то взрыв. Внимание всем участникам! На сегодня турнир отменяется. Это еще что за... Королевство в опасности! На него напали Они! Сейчас все рыцари эвакуируют граждан. Поэтому мы взываем к вам о помощи! Тому, кто принесет голову Они, выплачиваем 500 золотых! 500? Это немало. Судя по этому взрыву, сейчас на нас напал кто-то не менее сильный. Бегите, они вам не по зубам. Сомневаюсь, что кто-то из них прислушается. Да если и так, даже у меня самого не хватит сил завалить и одного Они. Придется положиться на Салли. Эй, дружище! Ты же ведь Барсус, да? Вот это память! Я рад, что ты меня запомнил. В первый же день ты меня повалил одним ударом. Я не забываю своих соперников. А ты крутой, дружище. Больно же. Ясно. Тоже за наградой охотишься? Я дровосек и получаю мало. Хотел маленько для своей семьи подзаработать. Лучше забудь. Даже толпе людей не под силу завалить одного Они. Если ты так дорожишь родными, тебе следует сейчас быть рядом с ними. Да. А ты неплохой малый. Ага. Иногда находят на меня такое. Однако ты прав. Пойду-ка я лучше к своей семье. Барсус? Грозовая туча посреди ясного неба? Я хотел одним ударом убить обоих.
но здоровяк принял весь удар. А ты у нас, похоже, счастливчик. Момотаро. Момо... Что это за пацан? Нет, он что, Они? Какой догадливый. Да, я и правда Они. Высший Они, Тодороки. И твой противник, Момотаро. Кажется, это был гром. Гром среди ясного неба? Только не говорите мне, что это... Это что, Басу? Быть не может. Еще и шинки тут. Это значит, что мумия была от... Тодороки! Похоже, что напали Они. Опять, что ли, за мной охотятся? Какое интересное совпадение. Интересно, а Сумираги тоже в этом как-то замешан? Справедливое замечание, но очень обидное. Сумираги, а вы тут откуда? Да вот, ищу зачинщика этой шумихи. Вы ведь высокопоставленные Они, верно? Разве вы не можете уговорить их остановиться? Ну, я бы, конечно, мог это сделать. Но скажи, с чего бы мне вдруг помогать своим врагам? Что? Ты что, уже забыла? Ты же сама раньше пожала руку Микото. Этот безумец вырезает Они безо всякой на то причины. А ты взяла и приняла его сторону. И зачем мне теперь тебе помогать? Не слишком ли удобно, а? Ну, я это... Может, и удобненько. Сумираги, это что, какая-то ваша проверка? Или вы издеваетесь? Лучше бы ты задавалась вопросом, как ты будешь выпутываться сейчас. Они напали на этот город вчетвером. Самый сильный из их команды, Тодороки, сейчас сражается с самым слабым звеном вашей команды, Хоторном. Понимаешь? Если ты не бросишься ему на помощь, ему конец. При всем при этом, я не собираюсь тебя отпускать. Ну, как поступишь? Я не знаю, о каком Момотаро ты говоришь. Но раз уж ты Они, который убил Баруса... Да, убил. И что? Спасибо тебе, пацан. Ты сам подкинул причину сражаться. Теперь ты заплатишь за его смерть. А я здесь, чтобы заставить тебя заплатить, Момотаро. Этот цвет в руке. И эта странная туча в небе. Он же... Они, контролирующий молнии. Ты использовал меч как громоотвод. Умно. Только... Это еще что? Ты пришла нападать, но уснула? Интересно, чем ты думала? Ну да ладно. Я убиваю каждого Они на своем пути. Что это? В глазах темнеет. Черт возьми. Когда я... Если так пойдет, то Хоторна там убьют! Фрау, беги прямо туда, где ударила молния! Есть! А я побегу к другому, Шинки, и попробую остановить его! Ему тоже под силу остановить Тодороки! Кэррот переживает за Хоторна. Ты зверолюд, который помогает Момотаро. Значит, мне нужно победить тебя, чтобы пройти дальше? Разве не скажешь, что ж, значит, Хоторну суждено умереть? Досадно, что решимости тебе не хватает. Что?
Если бы мне решимости не хватало, то я бы бросила его в беде. А я защищаю тех, кто мне дорог. И на это я своих сил не пожалею. Ну да, ну да. Посмотрим, как ты запоешь. После того, как я побью тебя! Да хватит бегать. Остался только деревянный меч. Ах ты гад! Сбежал сразу после своей пламенной речи? Ничтожный трус! Разозлю, чтобы кровь дала ему в голову. А потом... Выходи, Маматаро! Вырублю одним ударом. И я не убегал. Я же сказал, что ты заплатишь. Это же чудовище! Чудовище, фу! Демон! Шинки! Мэки? Теперь ясно. После потери рога ты как-то уменьшилась. Зачем вы все это? Мы пришли за Салли? Салли? Вот как? Значит, Маматара женщина? Зачем тогда вы пришли сюда? Отвечай мне! Что здесь смешного? А ведь мы пришли сюда мстить за твою смерть. А? На собрании сотни Сумираги сказал ему, что тебя, Мэки, жестоко убил Маматара. Зачем Сумираги сказал это? Ну это ладно. С чего вдруг Тодоруки пошел за меня мстить? Ты правда не догадываешься? Что ж, неудивительно. Это так, в духе Они. Но раз он пришел сюда мстить за меня, то он должен остановиться, если увидит меня, так? Думаю, да. Но я тебя к нему не пущу. Мэки, я своими руками убью тебя. Прямо здесь и наверняка. Я взял его неожиданности и бил со всей силы, надеясь, что он хотя бы сознание потерял. Да, так и знал, что будет непросто. Я вот думал, как же тебе удалось убить Мэки. Теперь я понял. Ты использовал свои грязные штучки, чтобы подло убить ее. Мэки? Я подумывал убить тебя в честном поединке, хоть ты и убил нашу Мэки. Но такой подлый трус не заслуживает уважения! Я тебя прикончу! Она непроста. Попробую выждать. Надо ждать. Только нельзя медлить. Что, уже забыла? Я могу растягивать тело как угодно. Твои крики были куда сильнее удара. Это что, все? Глаз! Почему? Мой глаз сейчас не сработал! Это взрыв? Нет, молния! Так выглядит мой заряд. Бог Райдзен. Что ж,
Вот и пробил твой час, Момотаро. Ты просто хочешь дать Тодороки тут подраться? Нет, Мэки. Я хочу убить тебя как часть межвидовой команды. Межвидовой? Среди нас есть те, кто поддерживает призыв Сумираги к сосуществованию людей Иони. Также есть те, кто вот-вот подумывает сложить оружие. И с каждым днем их число только растет. Сосуществование в мире? Салли тоже об этом говорила. И ты, Мэки, стала первой, предавшей Ротони и ушедшей жить к людям. Я никогда не предавала Ротони! И что, скажешь, что ты готова убить своих спутников? Ну, это... Вот видишь, даже сказать не можешь. В этом-то как раз и проблема. Вижу, что мы не договоримся. Придется победить тебя в бою и бежать скорее к Тодороки. От безрогой слышать это смехотворно. Почему глаз не сработал? Это что, получается, что ты не Они? Ты сможешь об этом подумать после того, как я хорошенько тебя отделаю. Кого ты там собралась защищать силой, природу которой не понимаешь? Чтобы помочь моему другу Тодороки отомстить, я поубиваю всех подручных Момотаро. Встретимся на том свете! Твои атаки бесполезны. Грубой силой меня не возьмешь. Я боялся, что меня проймет Сэнда, но ты слишком слаба. Твои атаки физические. У тебя без твоей силы и заряда нет ни единого шанса меня победить. У меня сейчас не хватает сил, чтобы пробить его тело. Как быть? Вот тебе и Иони. Просто безумное силище. Ну и зрелище ты мне перед смертью устроил. Что ж, благодарю. Ну и дурак же ты, раз не убегаешь. Ну и дураку ясно, что сейчас мне не сбежать. К тому же, мои напарники видели молнии и уже спешат мне на помощь. А это значит, что от меня требуется только не давать тебе уйти, пока я жив. Задержать тебя любой ценой. Ты думаешь, что они придут и спасут тебя? Неважно, придут они или нет. Я просто сделаю то, что должен сделать. Хоть ты и жалкий трус, но вижу, у тебя все же есть решимость. Я проявлю уважение к ней и вложу всю силу в удар. Гори в аду, Момотаро! Да уж, сколько раз меня обходила смерть. Ну вот и все. А значит, я должен с честью встретить ее и умереть достойно! Остальное я доверю команде. Она отразила мою молнию? Ты что, совсем помереть тут решил? Тебя разве так воспитывали? Зачем? Зачем ты сюда явилась? Винни! Чего? Что ты здесь делаешь? Эй-ей! Хоторн, ты что, хотел, чтобы тебя убили?
Да не собирался я умирать. Просто отступать не хочу. Вот и все. Ну и ну. Это путешествие так сказалось. Ты чего? Да так, просто задумалась. Эй! Так это ты отбила мою молнию! Меня зовут Винни. Ведьма западного леса Винни. Хоть я и прервала ваш бой, вмешиваться в драку я не собираюсь. Ужас войны и ненависть. Я просто принесла Хоторну этот подарок. Это... меч? Я заглянула в хрустальный шар и увидела, как ты сражаешься с деревянным мечом. Не смогла усидеть и примчалась. К тому же, сейчас и момент подходящий. Что это за меч такой? Он словно пульсирует. Страшный меч. А на вид самый обычный. Нет, это опасная штука. Священный артефакт с небес. Его имя Эа. Раньше он принадлежал фрау. Что? С небес? Фрау? Объяснять не буду. В общем, это меч фрау. И у него длинная история. Он разрубает все, что встретит на своем пути. Хоть они, хоть молнию. Перед ним ничто не устоит. В общем, все остальное зависит только от твоих способностей. Понятно. Теперь я точно не проиграю. Зря ты так храбришься из-за какого-то там меча. Да и как кусок железа разрубит молнию? Не знаю. С обычным мечом такой фокус бы не прошел. Но раз ведьма сказала, что этот сдюжит, значит так оно и есть. Ну попробуй. Разруби молнию, Они, если сможешь. На этом все. Итак, полететь на подмогу Тодороки? Мерзавка! Почему ты еще жива? Я же в упор выпустил в тебя заряд. Атла тогда оставила мне немного силы. Поэтому я еще в строю. Так ты далеко не простой получеловек. От меня не было никакого толка. Позор. Прости меня, Тодороки. Я уйду на тот свет первым. Хоторн, уже иду. Сейчас помогу. Так высший демон без рога, беспомощное ничтожество? Не уйдешь. Ты мне обязательно нужна мертвой, Мэки. Что делать? Как же пронзить его тело? Вот невезение. Хотела убежать, а тут тупик. Давай здесь и поставим точку. Все или ничего. Раз удары только растягивают его тело. Заряд? Ты же потеряла его. Клюнул! Это ведовство! Обманка! Мне нужно было поставить тебя спиной к стене, чтобы ударить со всей силы! Когда ты прижат к стене, спину вытянуть не получится!
Да что ты можешь защитить силой, которую совсем не понимаешь, а? Замолкни. Даже без силы глаза я обязательно всех защищу. Ну, готовься. Я побью тебя и пойду спасать друзей. Чудесно, ты меня впечатлила. Сдаюсь. Так ты издевался? Просто проверял. Твоя сила опасная вещь. Хотелось узнать, что творится в душе ее обладательницы. Сумираги, я думала, ты хороший, а ты мерзавец, оказывается. Потому что многого лишился. Неудивительно, что характер испортился. Эй, почему мой глаз на тебя не сработал? Там сейчас Хоторн вот-вот убьют. Разве у тебя есть время на болтовню со мной? Точно! Больше не буду мешать. Можешь идти. Спасибо! Спасибо, значит. Сумираги! Я как-нибудь уговорю Микота и уже сама протяну тебе руку. Не забывай про сосуществование Они и людей. Да, конечно, я не забуду. Спасибо. Ну, увидимся. Да. До встречи. Быть не может. Я смогу. Не подходи к нему. Он убивает током все, к чему прикасается. Он своей же силой управлять не может. А ты еще кто? Мне приказали объединиться с тобой. Меня зовут Мэки. Что это? Подарок. Эта шапочка будет сдерживать твою энергию. А хороший контроль над энергией принесет и успехи в бою. Что еще? В отчаянии ударился. Бах, Райден! Еще раз! В пух и прах. Шинки. Ты просто победила врага, что встал у тебя на пути. Но откуда, Мэки, столько печали у тебя на лице? Я считала, что и ты, и Тодороки не питаете к людям особой ненависти. Так почему? Подумай, Мэки, как я выгляжу в глазах людей. Из-за моей внешности. Все они при встрече кричат не они, они кричат чудовище. И среди демонов также. Сородичи ненавидят таких уродцев, как я. И только Тодороки. Ну и что? У тебя просто длинные руки. Ты безымянный среди Они? Тогда давай придумаю тебе имя. Как тебе Шинки? Он подарил мне место в жизни. Вы с Тодороки наверняка сможете сойти за людей и жить вместе с ними, но только не я. Я испугался, что вы у меня его заберете. Не смог сдержаться, и вот что со мной стало. Ты что, плачешь по какому-то неудачнику? Будь больше таких, как ты, то, быть может, я и был бы вместе с вами. Ах ты, черт! Да сколько уже можно? Мэки.
Эй, Мэки! Что такое? Когда-нибудь. На этот раз я тебя прикончу! Он едва держит форму, так еще и с катушек слетел. Получится ли разбудить? Твой час пробил! Гори в аду! Маматаро! Верь и руби. Да. А ты силен. Прости, Мэкки. Быть не может. Чего не может? Тот человек не испугался даже тогда, когда у него остался лишь деревянный меч, а в конце одним ударом сразил господина Тодороки. Потому что я за него болела. Ты такой классный, Хоторн! Мэкки. Да, что такое? А? Мэкки? Почему ты жива? Ясно. Значит, я умер? Тодороки, сперва успокойся. Сейчас я тебе все объясню. Это правда ты? Ты не умерла? Я так рад. Ой, Хоторн, а ты не будешь присматривать за тем мальчиком Они? Нет, я оставил его Кэрот. Ясно. Ну и ладно. Зато в кои-то веки повидались с Винни. Да, давненько не виделись, Салли. Но, Хоторн, в бою тот мальчик был страшно силен. И победить такого Они, не убив его, настоящий подвиг. Нет. На самом деле, я всерьез хотел его убить. Я его ненавидел. Он убил Барсуса. Ни в чем не повинного человека. Но он сам напал, потому что хотел отомстить за смерть Кэрот. Если бы мы сперва поговорили, глядишь, и до драки бы не дошло. Почему тогда так и не сделали? Если бы он согласился, и я опустил свой меч, на этом бы все и закончилось. Но куда девать ненависть? А может, давай пока обойдем стороной все эти неудобные заморочки и поищем способ больше никогда не воевать? Ну, знаешь, я, конечно, все понимаю. Я, наверное, неудачно выразилась. Как по мне, ты в своем репертуаре. Вы уже выбрали следующую цель вашего путешествия. Еще нет. Далеко к востоку отсюда есть одна страна. Называется Лиджедия. Говорят, это единственная страна в мире, где запрещена дискриминация. Запрещена дискриминация? Убью. Они. Нужно убить этого Они, чтобы господин Хико меня похвалил. Эй, Микото. А вот и я. О, Микото, наконец-то проснулся? Убью. Эй, очнись уже ото сна. Простите. А вот и я. Ну, привет. А ты даже не дрогнула. Видно, что Они, хоть и бывший. Ну, я просто ожидала, что пробуждение ото сна после встречи с Доминки будет паршивым. Доминки? Это они с неприятной силой усыпляли всех поблизости. Слышала, что их жертвам снятся кошмары. Кошмары? Турнир. А? Что турнир? Награда в 300 золотых. Такой переполох был! Отменили турнир! Ну, я пойду домой. Не надо вздыхать.
Не переживай, я буду приглядывать за вами круглыми сутками. Все же любят, когда за ними подсматривают. До новых встреч! Вот и улетела. Ну, а ты что будешь делать, Тодороки? Как это что? К чему ты клонишь? К тому, что не хочешь ли ты присоединиться ко мне? Что? Салли, ты в своем уме? Он же Они. Он убивал людей. Я знаю. Поэтому не предлагаю путешествовать вместе с нами. Они может оставаться собой и сосуществовать с людьми. Хочу, чтобы ты нашел к этому путь. И это ты говоришь тому, кто еще вчера пытался всех вас убить? Но ты ведь просто повелся на ложь об убийстве Кэррот. Ну, верно. Они ведь тоже разные бывают. С некоторыми понимания не достичь. Но бывают такие, с которыми вполне себе можно поладить. Ты, наверное, из понятливых. Поэтому я и протягиваю тебе руку. Чушь какая-то. Продолжать жить без цели? Или ради того, что дорого? Вот какой у тебя выбор. Ради того, что дорого? Моя ж ты умница! Я подчинялся приказам, сражался и убивал. Я думал, что только так и можно жить. Но ради того, что дорого... Тодороки? Что такое? Ничего. Наверное, под влиянием Сумираги среди Они растет число сосуществовальщиков, и это вызывает разногласия. Наверное, для нас обоих будет лучше, если я возьму твою руку. Но... Ай, больно! Я не буду жать руки никаким людям. Я буду действовать по-своему, и ты делай как хочешь. Так, проще говоря, он стесняется пожать руку, но предлагает каждому по-своему идти к сосуществованию. Мэки, не выдумывай! Ты никогда не умел выражать свои чувства. Ну все, я ухожу. Кэррот-то его точно стоит отпускать одного. Стоит. Я буду обходить логово Они. Безрогая у меня под боком будет только мешать. Оставайся вместе с ними. Да, я так и собиралась. Грубиян. Она потеряла рог. Но выражение и аура у нее стали даже нежнее, чем раньше. Значит, найдется местечко даже для тех, кто больше не является Они. Дорожи своим новым местом в жизни, Мэки. Не твоя забота. А Тодороки все-таки хороший мальчик. Правда, только по отношению к Кэррот. Почему? Ну, ты что, не понимаешь? Как же удивительно, что я поддался влиянию какого-то человека. Но ощущения неплохие. Уж по крайней мере, я лучше поверю тем людям, чем этой сволочи. Ой, чего это ты вдруг? Чуть не попал. Мэки на самом деле жива. И там не было никакого Момотаро. Почему ты меня обманул? Она потеряла рог. По-моему, это неотличимо от смерти. Ты раздуваешь войну. Что тебе нужно? Обижаешь. Я же первый среди сосуществовальщиков. Из-за твоих наущений Шинки и Басу погибли в бою, которого вообще можно было бы избежать. Это верно. И в качестве извинения я прямо сейчас отправлю тебя к ним. Суме, скотина. Не надо, не благодари. Но, пожалуй, буду признателен, если скажешь сброду на небесах, что Сумираги передает им привет. Итак, значит, следующее место назначения – Лиджедия.
Отлично. Все идет так, как я и предполагал. Впереди ждет интересное зрелище. Давным-давно, за 3-9 земель, в 30-м царстве, жили-были старик со старухой. Старик ходил за хворостом в горы, а старуха стирала белье в речке. Вот, это твои любимые пшеные данго. Спасибо, мама. Возьми с собой. Катана? Это же слишком дорого. Мир полон опасностей. Вдруг тебе встретятся злые создания. Спасибо, папа. И все равно ты меня папой называешь, Момотаро. Прекрати. Я ведь уже не ребенок. Теперь меня зовут Кибицухико но Микото. Пап, мам, до скорой встречи. Спасибо тебе, человек. Микото и Микото. Говорящий пес? Да не бойся ты. Я же просто поблагодарил тебя за данго. Из-за этой способности многие сородичи меня избегают, а люди, считая дурным знаком, хотят убить. Вот и приходится мне обессилевшим прикидываться, чтобы хоть как-то еды раздобыть. Обманул ты меня, значит. А ты добрый малый. Ты же не бросишь меня тут? Возьми меня с собой. Ну что ж, пошли. Родителей разыскиваешь? Да. Я просто хочу спросить их, зачем они меня положили в персик и пустили по реке. А ты уверен, что это не выдумка? Папа с мамой вырастили меня. Они бы не стали врать. Вот как значит. Надеюсь, ты их найдешь. Ага. Там они! На деревню напал они! Бежим, Хико! Какой тебе смысл сейчас тут погибать? Ты же хотел найти родителей! Да. Я разыскиваю родителей, бросивших меня. Но как я могу бросить людей в беде? Прекрати! Это что, человечишка решил мне тут вызов бросить? Мое имя Кибицухико но. Да ты нашел время от страха заикаться! Вот дурень! И я сказал, что меня зовут Кибицухико. Ну все! Меня зовут вот так! Момотаро, дитя из персика! Я убил его. Это я убил его. Что это за сила? Он убил его? Он убил Они. Это просто чудо! И тогда молва разлетелась повсюду. Люди со всей страны просили у Хико помощи.
когда на них нападают. Рулейт – место, которое может будоражить твои мозги, приоткрыть завесу тайны, конца интересной к тебе истории, многих аниме и манг. Каталог Рулейт позволит погрузиться тебе в множество разнообразных вселенных. Более 35 тысяч рассказов на любой вкус уже ждут тебя. А если ты ждешь альтернативного развития событий, найди фанфик или напиши свой. Придумай личный мир и реализуйся как автор на Рулейт. Ссылка в описании. На Леоне. Хика не отказывал никому. Спасите! Умоляю вас! Помогите, пожалуйста! Спасите нас! Он стал их последней надеждой, за которую они цеплялись. Вот так Хика забыл про поиски родителей и начал истреблять Они. Все потому, что он был отзывчивым. Подумав, что убив главаря, он сможет остановить набеги Они, Хика отправился на их родину, Анигасиму. Слушай, ты на меня злишься? Раньше ты был сам себе хозяин, а я тебя утащил в такую даль в обмен на данго. Хика, ты меня не так понял. Я пошел за тобой по своей воле. В обмен на данго. Как-то странно видеть на тебе улыбку. Эй, Ну, прости. смейся чаще. Мне нравится видеть на тебе улыбку. Ну что ж, ты победил. Я сдаюсь. Ты помнишь клятву, которую дал перед боем? Да, я помню наш уговор. Покинуть эти земли и никогда не возвращаться. Хорошо. Я сдержу свою клятву. Только запомни вот что. После моего поражения сюда придет Кишин. Кишин? Так страна освободилась от Они, а Хика люди провозгласили героем. После этого Хика обустроил себе домишко далеко в горах. Он все думал о пришествии Кишина, о котором говорил главарь Они. Он боялся, что вновь пострадают невинные. Эй, а ты не хочешь повидаться со своими мамой и папой? Если я вернусь, не достигнув цели, они рассердятся на меня. Хоть он и сказал так, глубоко в душе ему было одиноко. И с каждым днем это становилось все заметнее. Пока однажды... Я знаю, что ты Они, хоть рога не вижу. Ты пришел сюда убить меня? Совсем нет. Наоборот, я пришел с просьбой. Меня называют Гаки. Благодаря своей внешности я проник в деревню и незаметно ел людей. Пока я не влюбился в одну женщину. Мы с ней поженились, и у нас родился сын. Только однажды я сожрал собственную жену. Поэтому я пришел к вам с просьбой. Прошу, убейте меня. Я умоляю вас. Вы же убийца Они, Момотаро. Не могу. Ты же весь дрожишь. Я не могу подавить свои инстинкты. Как? Я скоро и сына своего сожру. А где он сейчас? Я оставил его хорошим знакомым. Он был безнадежным добряком. Значит, ты все же беспокоишься о сыне того Они? Естественно. Хотя бы проведаю его. Сдохни, чудовище! Прекратите! Что вы за звери? Это же ребенок! Ты живой? Это отродье, чудовище!
Мы решили его приютить, а у него на голове рог вырос. Выглядит как человек, а на деле они. Ну и что с того, что у него рог вырос? Что он дурного? Замолчи! Эти мерзкие они убили моего сына, сожрали его живьем на моих глазах. И моего! А у меня мужа. деда! Бабулечку! Отца! Мою маму! Стойте! Это же не он сделал! Простите меня. Простите, что я родился. Слушайте! Я забираю его себе! Хика! И пусть это только ради успокоения совести. Но бросить его здесь куда хуже. Я заберу его, несмотря на вашу ненависть. Так вот и встретились Микота и Хико. Прошу, убейте меня. Мне страшно даже жить. И я уже устала от боли. Я прошу вас. Ты разве не хочешь отомстить за родителей? Ведь твоего отца убил именно я. Поэтому у тебя есть право отомстить мне. Возьми этот меч и отруби мне голову. Сынок, ты больше не пугай так мамочку. Ты проголодался? Чудовище! Микото? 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 Хика! Сейчас у тебя нет силенок, чтобы хоть как-то мне навредить. Поэтому слушай. Когда ты вырастешь, станешь намного сильнее. Вот тогда и поквитаешься. Вот только одному тебе до тех пор ни за что не дожить. Поэтому я о тебе позабочусь. Ни за что! А, то есть ты хочешь вернуться в деревню, где тебя все ненавидели и избивали? Я тебе сочувствую. И зла не причиню. Я точно убью тебя. Почему не расскажешь? О чем ты? Хика! Говори тише, а то разбудишь. Да расскажи ты ему. Скажи, что его отец сам попросил его убить. Зачем ему тебя так ненавидеть? Нужно ли ненавидеть? Конечно, обязательно нужно. Ты только представь. Однажды пропадает его мать. Потом я убиваю его отца. И тут еще от него все отворачиваются из-за его рога. Ну и как? Кого ему ненавидеть? Кто виноват, что все так вышло? Мол, ничего не поделаешь? Но я не могу бросить плачущего ребенка. Так они и начали жить вместе, Хика и Микота. Он обучил его грамоте, Ты уже меня превзошел. учил охоте, Целься точнее и отпускай. Прямо в цель! огню. Хика, мне интересно, как ты вообще до этого дня дожил? Вот это класс. Ну что, как водичка? Может быть, уже назовешь мне свое имя? Не хочу называть. Оно просто ужасное. Вам-то везет. У вас красивое имя. Тебе нравится? Так и назовись им. Хика и Микота были как братья. Я было думал, что они нашли свое счастье. Только, увы, оно длилось недолго. Мы ожидали вас, великий Кишин Набурага.
бог закона, Набурега. Мастер Хико. Микото, сегодня твое совершеннолетие. Помнишь наш уговор? Теперь ты можешь меня убить. Мастер Хико, вы чего? Ни за что! Хика, и зачем ты это сделал? Неужели рядом Они? Нет, Они еще далеко. Это Кишин. Так вот ты где. Я хочу всегда быть с вами. Можно? Путешествуй. В этом мире ты точно найдешь тех, кто тебя примет. Я буду рядом. Не бойся. Злишься на меня? Просто ненавижу. Только не надо ненавидеть меня. Вы правда думаете, что в мире есть те, кто меня примет? Конечно, есть. Просто люди трусливы. Они всегда против тех, кто отличается или наделен большей силой. Точно. Давай договоримся. Договоримся? Ты будешь улыбаться. Когда тебе будет плохо, тяжело или грустно, ты возьмешь и улыбнешься. И тогда я обязательно тебя защищу. Даже ценой собственной жизни. Навсегда вместе. Да? Да. На душе будто кошки скребут. Это прям как... Прямо как в тот день, когда исчез мой папа. Постой! Тебе нельзя идти дальше. Мастер Хико ведь там, да? Пропусти меня к нему. Не пущу. Иди назад в дом. Пусти! Говорю же, нет. Не ходи! Микото! Я что, умру? Я прожил неплохую жизнь. Сделал все, что смог. Не бойся. Этому мальчику и без меня будет неплохо. Уходишь, чтобы добить меня издалека? Как будто я еще могу... Да мне даже не пошевелиться. Ах, вот и луна вышла. Похоже на пшённый данго. Зачем? Зачем ты сюда пришел? Ну вот, расплакался. Как так? Просто проиграл. Убегай. Скорее. Нет уж. Микото. Нет, не хочу! Меня уже не спасти. Нет, нет, нет! Я даже по голове его теперь погладить не могу. Тогда... Микото, слушай внимательно. Ты отправишься в путешествие. Так ты сможешь принять и себя, и других людей. Понимаешь? Я не смогу, потому что без вас в моей жизни нет смысла. Только страх, злость и враги вокруг. Ты помнишь наш договор? Если улыбнешься, то я тебя от всего защищу. Всегда быть рядом уже не выйдет. Поэтому возьми катану. Чтобы защищать себя и других. Чтобы найти то, что тебе важно. Чтобы гордиться собой, своей жизнью. И чтобы каждый день ты мог встречать с улыбкой.
Мастер Хико, это... Мастер Хико? Мастер Хико, я не был послушным ребенком. Постоянно говорил разные гадости. Только всегда я хотел сказать вам вот что. Мастер Хико. Мастер Хико. Мастер Хико. Мастер Хико. Я люблю вас. Не будет конца войне между людьми и Они. Будет. Когда я убью вас всех до единого. Мастер Хико. А? Чего бормочешь? Разговариваешь во сне? Похоже, плохой сон снится. Эй, Хика. С того дня в душе Микото зияет огромная дыра. И она не становится меньше. Сколько бы Они он не убил. Ее заполнит лишь тот, с кем он сможет засмеяться от всего сердца.